주장하여 주시옵소서. И просим, чтобы в этот час Духом Святым Ты руководил. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 И 기도드립니다. во имя искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 성경 찾겠습니다. Давайте откроем место Писания. 사무엘상 17장입니다. Это 1 Царств, 17 глава. 사무엘상 17장 1 Царств, глава 17, страница 310. 45절에서 51절까지입니다. И 45 стиха по 51 стихи. 45 по 51, страница 310. 1 Царств, 17 глава. Читаем 45-го. А Давид отвечал филистимлянину: «Ты идешь против меня с мечом и копьем и щитом, а я иду против тебя во имя Господа Саваофа, Бога воинств израильских, которых ты поносил. Ныне предаст тебя Господь в руку мою, и я убью тебя, и сниму с тебя голову твою, и отдам трупы войска филистимского птицам небесным и зверям земным, и узнает вся земля, что есть Бог в Израиле. И узнает весь этот Содом, что не мечом и копьем спасает Господь, ибо это война Господа, и Он предаст вас в руки наши». Когда филистимлянин поднялся и стал подходить и приближаться навстречу Давиду, Давид поспешно побежал к строю навстречу филистимлянину. И опустил Давид руку свою в сумку, и взял оттуда камень, и бросил из пращи, и поразил филистимлянина в лоб, так что камень возился в лоб его, и он упал лицом на землю. Так одолел Давид филистимлянина пращою и камнем, и поразил филистимлянина, и убил его. Меча же не было в руках Давида. Тогда Давид подбежал, и, наступив на филистимлянина, взял меч его, и вынул его из ножен, ударил его, и отсек им голову его. Филистимляне, увидев, что силач их умер, побежали. 엘라 골짜기를 사이에 두고 이스라엘과 블레셋이 전쟁을 하고 있습니다. Вот в долине Дуба, да, было сражение между израильтянами и филистимлянами. 구속사의 관점에서 바라본다면 Если посмотреть с точки зрения истории искупления, 이 전쟁은 십자가의 승리를 말하고 있고 эта война говорит о победе на кресте. 그리스도인의 영적인 전투에 대해서 말하고 있는 И также 겁니다. говорит о духовной войне христиан. 다윗은 예수님의 그림자이고 Давид является прообразом Иисуса Христа. 골리앗은 마귀의 그림자라고 할 수 И 있어요. можем сказать, что Голиаф является прообразом дьявола. 그래서 다윗이 골리앗에게 승리한 다음에 После того, как Давид одержал победу над Голиафом, 18장에 보면은 в 18 главе мы узнаем, 요나단의 마음이 다윗의 마음과 연락되고 요나단이 그를 자기 생명같이 사랑하니라 18장 1절 이렇게 돼 в 있잖아요. первом стихе так написано, что душа Иоаннафана прилепилась к душе Давида, и полюбил его Иоаннафан как душу свою. 이 요나단이 바로 성도의 그림자, 교회의 그림자라고 이렇게 말할 수 И 있는 можем 거예요. сказать, что вот этот Иоаннафан как раз является прообразом верующих, святых людей. 그래서 성도의 그림자인 요나단의 이야기가 17장에 다윗의 승리 다음에 나오는 겁니다. И поэтому разговор Давида с Иоаннафаном, когда упоминается речь об Иоаннафане, она идет после того, как уже Давид одержал победу. 구속의 관점, 구속의 역사의 관점에서 보면 그렇다는 얘기예요. То есть это вот так, когда мы смотрим с точки зрения истории искупления. 골리앗은 키가 약 3m 정도 되는 블레셋의 용사잖아요. Вот Голиаф был вот этим единоборцем филистимским, да, который рост его достигал почти 3 метров. 이새가 다윗을 형들에게 심부름을 보내요. Когда отец Иисей отправляет Давида к братьям с поручением, 이 전쟁터에서 골리앗이 하나님을 모욕하는 것을 듣고 결국은 골리앗과 다윗이 싸우게 되잖아요. И Давид случайно услышал, как этот Голиаф, значит, он оскорбляет Божий народ, и поэтому Давид решил вступить в сражение с ним. 골리앗과 싸우기 전에 사울과 대화하는 내용도 기록이 돼 И 있는데 там написан разговор до этого сражения, разговор Давида с Саулом. 다윗은 이 골리앗을 이길 수 있다고 말합니다. Давид говорит, что он сможет победить Голиафа.
자신이 양을 칠 때에 양의 새끼가 잡혀가면 사자와 고무 손에서 자기가 건져냈다는 거예요. Он говорит о том, что когда он пас овец, он смог спокойно вызволить вот эту овцу, которая попала в жертву вот этим львам или медведям, и он 경험이 있었던 спасал. 거예요. То есть он имел опыт. 그래서 사울의 갑옷과 칼 대신에 물맷돌 5개로 나아가서 골리앗을 죽였다는 기록입니다. И написано о том, что вместо брони Саула и его меча он идет на сражение с Голиафом с этой 5 камушками и прощою. 다윗이 이긴 이유가 뭘까? Но как вы думаете, почему Давиду удалось победить? 전체적인 내용을 보면 Если посмотреть на все содержание, 다윗은 어릴 때부터 하나님을 의지하는 것을 배운 사람이에요. 가정에서. то есть уже в семье Давид научился тому, как полагаться на Бога. 그리고 일상생활을 하는 가운데 자기에게 주어진 그 작은 일들을 충실하게 했던 사람이거든요. И Давид именно в ежедневной своей жизни проявлял всегда верность даже малому порученному делу. 아버지의 심부름이 결국은 골리앗과의 전쟁으로 연결이 되잖아요. То есть вот это поручение, которое дал отец Давиду, да, это все привело к тому, что он сражается потом в итоге с Голиафом. 작은 일을 충성되이 하면 큰 일과 연결될 수가 있는 거예요. То есть когда ты будешь верен в малом деле, это может быть связано с большим делом. 그러니까 평상시에 계속해서 하나님의 도움을 받고 살았던 사람인 겁니다. То есть Давид всю жизнь, да, жил, получая помощь от Бога. 전쟁터에서 То есть в этой войне 이스라엘 모든 사람들은 골리앗이 얼마나 장대한 용사인가 골리앗을 보고 있는 거예요. То есть весь Израиль был сосредоточен на том, какой Голиаф, да, такой воинствующий человек, он единоборец, какой он сильный. 근데 다윗은 눈에 보이는 골리앗을 본 게 아니고 Но Давид смотрел не на видимого Голиафа, 이 전쟁에서도 자기가 의지하는 보이지 않는 하나님을 보고 있는 거예요. то есть он взирал на Бога, да, на невидимого Бога, который был и в этой войне с ним. 보는 눈이 다른 То 겁니다. есть мы видим, все взгляды у обеих сторон были разные. 여호와의 사신 군대다 이스라엘을 이렇게 말하거든요. И он говорит, что Господь – это воинство живое. 그리고 갑옷이라든가 창과 칼이 아니고 И не броня, и не меча, не меч. 본인이 평소에 사용하던 물맷돌을 가지고 나가서 전쟁을 하는 거예요. То есть он выходит на сражение с этой вот прощой и с камнями, да, с которым он постоянно привык сражаться. 자기에게 익숙한 무기를 가지고 전쟁을 하는 겁니다. То есть он выходит на сражение с привычным для него оружием. 그런데 우리도 인생을 살아가면서 То есть и мы тоже, живя в этой жизни, 골리앗과 같은 적이 나타나기도 한다는 거죠. это говорит о том, что в нашей жизни бывают такие враги, как Голиаф. 도저히 이겨낼 수 없는 상황, 어려움들. Когда вот непреодолимая ситуация, ты не знаешь, как вот выйти из этой ситуации, трудности. 그런데 다윗이 승리한 것처럼 Но так же, как Давид одержал победу, 훗날 예수님이 십자가에서 승리하셨습니다. 마귀에게서. мы знаем, что в будущем-то после этого, значит, Господь Иисус победил в сражении с дьяволом. 우리의 구세주 되신 그분은 그리스도인들, 당신을 따르는 우리도 승리하기를 원하시는 거예요. И наш Спаситель Господь Иисус желает, чтобы и мы, последователи Его, также побеждали. 그래서 다윗이 골리앗을 이긴 내용을 살펴보면서 Итак, рассматривая, как же Давиду удалось победить, 우리가 이 세상에서 어떻게 살아야 승리하는 삶을 살아갈 수 있을까 이런 문제들을 좀 생각해 보려고 합니다. мы сегодня подумаем над вопросами, как же мы должны в этой жизни жить, чтобы также одерживать победу. 그래서 첫 번째로 И первое, 우리에게 주어진 작은 일들이 매우 중요하다는 사실을 강조하고 싶습니다. хочется подчеркнуть, что любое малое дело, которое нам дается, является на самом деле очень важным. 시편 70편 한번 Давайте 찾아보시죠. откроем 70-й псалом. Псалом 시편 70편 70, 5절에서 8절입니다. с 5 по 8 стихи. Страница 600. 600-я страница, 70-й псалом, с 5 по 8. «Ибо Ты надежда моя, Господи Боже, упование мое от юности моей. На Тебе утверждался я от утробы, Ты извел меня из чрева матери моей. Тебе хвала моя не пристанет. Для многих я был как бы дивом, но Ты твердая моя надежда, да наполнится уста мои хвалою, чтобы воспевать всякий день великолепие Твое».
다윗은 항상 자신의 삶을 하나님과 연결시켜서 생각합니다. То есть Давид всегда размышлял о своей жизни, связываясь с Богом. 주는 나의 소망이시요 어릴 때부터 나의 의지시라. Говорит, что ты, Господь, надежда моя и упование мое от юности моей. 어릴 때부터 하나님을 의지하는 삶을 살아왔던 То 거예요. есть с детства, да, он жил так, что всегда полагался на Господа. 이것이 다른 사람들에게는 이상한 사람 취급받은 거예요. Из-за этого люди считали его странным, что он представляет собой 그래서 диво. 나는 무리들에게 사람들에게는 이상한 사람이 되었다는 거예요. И он говорит, что для многих я был как бы дивом. 그렇지만 주는 여전히 나의 견고한 피난처이십니다라고 Но 고백하잖아요. он исповедуется, но ты, Господь, твердая моя надежда. 어떻게 다윗이 어릴 때부터 하나님을 의지하는 삶을 А 살아갔을까? как же с детства удалось, юности удалось Давиду жить, полагаясь на Бога? 다윗의 신앙의 배후에는 그의 부모님이 있었던 거예요. То есть позади веры вот это Давида были родители. 성경 곳곳에 다윗은 자신을 이새의 아들로 소개합니다. То есть в разных местах Библии Давид представляет себя, он говорит, что он является сыном Иисея. 성경이 특별하게 이새에 대해서 많이 언급하고 있지 않지만 Библия, конечно, много не ссылается на Иисея, 이새는 하나님을 섬기는 자였어요. но Иисей он служил Господу. 그러니까 나는 이새의 아들이다 그거를 다윗이 굉장히 자랑스럽게 여겼단 И 말이에요. поэтому с гордостью, да, Давид говорил, когда представлялся, что он является сыном Иисея. 마지막으로 죽을 때도 자신을 말하면서 나는 이새의 아들이라고 И 얘기하거든요. перед смертью он говорит, что он является сыном Иисея. 그 말은 Это говорит о том, 나는 내 아버지가 믿는 하나님을 의지하는 삶을 살아왔다는 얘기예요. имеется в виду, что он прожил свою жизнь, полагаясь на Бога, в которого веровал как раз его отец. 시편 115편에 보면은 115 115편에 보면 псалме 다윗은 자신을 주의 여종의 아들입니다. он говорит, он представляет себя и говорит, что он является сыном рабы Господней. 나는 주의 종인데 Что я являюсь сам рабом Божьим, 근데 주의 여종의 아들입니다 но он 그랬어요. еще говорит, что я являюсь сыном рабы Божьей, 주의 Господней. 여종이 누구예요? А кто является сыном? 다윗의 어머니예요. То есть это имеется в виду мать 그러니까 его, 다윗은 да? 자기 Давида. 다윗의 어머니가 하나님의 여종이라고 이렇게 밝히고 있단 말이에요. Вот так говорит Давид о своей матери, что она является рабой 그래서 Божьим. 성경에서 다윗은 부모님이 신앙의 사람이었다는 것을 밝히고 있는 겁니다. То есть в Библии Давид говорит о том, что в Писании говорит о том, что его родители были верующими. 그러니까 이 신앙의 부모가 다윗에게 다윗의 마음에 하나님을 심어준 거예요. То есть именно вера, да, родители способствовала тому, что Господь был посеян в сердце Давида. 심어줬는데 아주 잘 심어준 거예요. Но был посеян, и не только посеян, а очень хорошо посеян. 이스라엘 사람들이 다 하나님을 믿잖아요. Ведь израильтяне все веруют в Бога. 그런데 무리에게 이스라엘 사람들에게 이상한 사람이 됐어요. Но вот это для многих в Израиле, да, Давид стал дивом, то есть странным человеком, удивительным. 부모를 통해서 마음에 심겨진 그 하나님. И вот это тот Бог, который был отложен в сердце Давида благодаря родителям, верой 그런데 их. 지나치게 하나님 중심인 거예요. 다윗이. Но Давид сильно, да, в жизни Давида в центре был слишком Бог. 그러니까 보통 하나님을 믿는 사람들하고 다른 거잖아요. То есть мы видим, что вот эта вера у него отличалась от обычно верующих людей, 지나치게 하나님 중심적이다. когда слишком в его жизни был Бог. 하나님 편에서는 이것이 지극히 좋은 현상이에요. Но 지극히 좋은 거. с точки зрения Бога это было самым замечательным явлением. Так? 여호와는 나의 목자시니 내가 부족함이 없으리로다. Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. 다윗은 여호와를 자기 목자로 삼고 То есть для Давида Господь был пастырем его. 그 여호와 한 분으로 만족하고 기뻐하면서 살았던 И 거거든요. он жил, довольствуясь, да, и радуясь только одним Господом. 자, 그런데 당시에 왕이던 사울이 불순종하고 하나님께 죄를 지었잖아요. Но когда раньше цари, да и Саул, они проявляли непослушание Богу и согрешали, 결국은 하나님이 다윗을 찾아내셔요. и в итоге Господь выискивает, находит Давида, 베틀레헴 시골에 있는 다윗을 찾아내는 겁니다. он находит это в маленьком городке, Давида в маленьком городке в Вифлееме. 그래서 사울 다음에 왕으로 세우는 거잖아요. И после Саула он становится царем, 사울을 보내서 기름을 붓고 왕을 삼습니다. он отправляет вот это, 기름을 붓고 чтобы был, 왕을 он, 삼습니다. был помазан цари. 그 다음에 골리앗과 싸움이 벌어지는 И 거예요. затем уже после этого начинается сражение с этим 그래서 Голиафом. 사무엘상 16장에 보면은
В 16 главе 1 царств 거기 이제 사무엘이 이새의 집에 가서 기름 부은 내용이 기록이 돼 있어요. там написано, как пророк Самуил приходит в дом это Исея, и он помазывает царя Давида в цари. 자, 거기 찾아봅시다. Давайте найдем здесь. 16장 16 глава 1 царств, 12절 13절입니다. 12-13 стихи, страница 307. 16 глава, 12 и 13. Читаем. «И послал Иисей, и привели его. Он был белокур, с красивыми глазами, приятным лицом. И сказал Господь: встань, помажь его, ибо это он. И взял Самуил рог с елеем, и помазал его среди братьев его. И почивал Дух Господень на Давиде с того дня и после. С того дня и после. Самуил же встал и отошел в Раму». 자, 기름을 부었어요. То есть был помазан он, 장차 왕이 될 겁니다. что это означает, что в будущем он будет царем. 근데 이날 후로는 다윗이 여호와의 신에게 크게 감동되니라. 13절에 И в 13 стихе «И почивал Дух Господень на Давиде с того дня и после». 자, 여호와의 신에 크게 감동됐다. То есть он был сильно как бы тронут этим Духом Господним. 신약 성경의 표현을 빌면 성령 충만한 사람이었다 그 말이에요. Если сказать новозаветным выражением, он был исполнен Духа Святого. 자, 그런데 사람을 선택할 때에 Но когда идет выбор человека, 자, 이세에게는 8 아들이 있었잖아요. вот 8 у 아들. Иисея было 8 сыновей, да? 사무엘이 볼 때는 И в глазах Самуила, 사무엘 앞에 첫 번째 아들부터 이렇게 딱 지나가는데 вот когда выстроились в ряд сыновья, один за другим проходят перед глазами Самуила, 큰 아들 딱 지나가니까 когда проходит старший 야, сын, 하나님 외모를 딱 보고 하나님이 기름 부을 만한 사람이다 이렇게 판단하는 거예요. и он рассуждает по внешности этого сына, что он достоин того, чтобы быть помазан в цари. 7절에 보면은요. И в 7 стихе, 하나님이 사무엘에게 말합니다. но Господь сказал Самуилу: 그 용모와 신장을 보지 말라. не смотри на вид его, на высоту роста его, 자, 나의 보는 것은 사람하고 같지 않다. что я смотрю не так, как смотрит человек. 사람은 외모를 보거니와 Ибо человек смотрит на лицо. 사람들은 밖으로 드러난 것만을 가지고 판단을 하는 То есть 거예요. люди рассуждают, да, основываясь только на внешней стороне. 그러니까 항상 판단이 불완전한 И 거예요. поэтому такое суждение не всегда бывает 그런데 прочным, 나 безопасным. 여호와는 중심을 А 보느니라. Господь смотрит на сердце. 우리가 서로의 신앙들을 판단할 수도 있어요. Да, мы можем, да, то есть рассуждать или говорить о вере 그럼 кого-то. 우리는 어때요? 밖으로 드러난 행동으로만 판단을 해요. Но иногда зачастую мы рассуждаем только судя на внешних явлениях уже. 그것은 부분적으로 올바로 판단할 수는 있지만 Может быть, частично мы можем дать правильное суждение, 완전한 판단이 될 수가 но 없어요. это не будет совершенное суждение. 왜? 하나님은 중심을 보시기 때문에 그런 거예요. Потому что Господь смотрит на сердце. 과부가 2 렙돈을 했을 Вот 때 когда вдова принесла 2 лепты, 아주 작은 돈이기 때문에 это малая сумма была очень. 사람들의 눈에는 그게 Поэтому, 참 값어치 없는 것이 될 수도 있어요. может быть, в глазах людей это было просто не имело никакой ценности, вот эти 2 лепты, да? 근데 하나님은요. Но Бог 가장 많이 했다. посчитал, что Он больше всего 뭘 она сделала. 뭘 То есть, 봤을까요? на что Бог смотрел в этот момент? 중심을 본 거예요. Он 중심. смотрел на сердце 근데 вдовы. 하나님만 사람의 중심을 다 아셔요. Но только Господь Бог знает, что в сердце человека. 그리스도인은 А христиане, 다른 그리스도인의 마음을 다 몰라요. они не знают, что в сердце другого христианина. 그러니까 판단하는 일을 그만하고 얘기를 한 И 거예요. поэтому запрещено судить о других людях. 내 판단이 항상 옳지 않은 거예요. То есть мое суждение не всегда правильное. 항상 옳으면 좋은데 Ладно, если бы было всегда правильно, 모든 것이 마음에서 시작을 하기 때문에 но поскольку все истоки от сердца у нас, 밖으로 드러난 것만 가지고 말과 행위로만 판단을 하게 되면 실수하게 되는 겁니다. и когда судят только то, что происходит внешне, да, вот на лице, вот тогда мы совершаем ошибку. 사탄은 우리 마음을 들여다볼 수 있을까요? Но как вы 없을까요? думаете, сатана может заглянуть в наше сердце или нет? 들여다보지 못해요. Нет, он не может заглянуть в сердце. 하나님만 다 아신다니까요. Только же Бог знает все, я говорю. 그럼 사탄은 나를 어떻게 알아요? А как сатана может узнать меня? 관찰. То есть он наблюдает, 유심히 나를 지켜보는 거예요. внимательно он следит за мною, 통계적으로, То есть 확률적으로 и по вероятности или статистически 나를 파악하고 있는 он 거예요. может охватить меня, узнать обо мне.
사탄이 내 마음 모르기 때문에요. 내가 어떻게 움직일지 몰라요. То есть сатана не знает моего сердца, и поэтому не знает, как я буду дальше что-то делать. 그것도 얼마나 감사합니까? И поэтому мы должны благодарить за это. 사탄이 내 속마음까지 다 알아버리면 꼼짝 못하죠. А если бы сатана мог бы знать, что у меня на сердце, да мы бы вообще не могли шелохнуться. 그래서 사무엘은 외모를 본 거예요. 외모를. Итак, Самуил посмотрел на лицо внешне, 저 청년 멋지구나. что этот юноша прекрасный. 왕은 저 정도쯤 돼야지. Ну, царь должен быть таким как раз. 큰아들, 둘째 아들, 셋째 아들 지나가는데 다 아닌 거예요. То есть прошел старший сын, второй и третий, но все не годятся, не 다윗은 подходят. 양치고 있어서 그 자리에 있지도 않았어요. А Давид пас овец, Наполеон не находился в этом месте. 그 외에 다른 아들이 없느냐? И он спросил, а еще есть у тебя другие 다윗이 сыновья? 아직 어렸기 때문에 이새는 그 왕의 후보에 자기의 다윗을 넣지도 않았어요. То есть вот этот, поскольку вот этот Давид был еще маленький, да, и поэтому он не был в этом списке будущих царей даже. 그런데 마침내 하나님이 다윗을 찾아내셔요. Но в итоге Господь Бог находит Давида, 다윗을 찾아내시고 기름 붓잖아요. находит, и потом он оказывается помазанным. 하나님은 우리 모두를 보고 계십니다. То есть Бог за всеми нами наблюдает, смотрит. 그리고 И 당신의 일을 할 사람들을 찾아내시는 거예요. находит служителей, которые могут исполнять его дело. 그래서 다윗이 전적으로 하나님을 의지하고 살았기 때문에 하나님이 그 다윗을 찾아내서 기름을 부은 거예요. Давид жил до этого, да, полностью доверяясь Богу, поэтому Бог находит его и помазывает его в цари. 잠언 22장 6절에 보면은 В притчах 22:6, 마땅히 행할 길을 아이에게 가르치라. то есть учите своих детей тому, чему нужно научить. 그리하면 늙어도 그것을 떠나지 И тогда 아니하리로다. и в старости они не отойдут. 그러니까 어렸을 때 잘 가르쳐야 되는 То 거예요. есть с детства надо хорошо учить. 처음부터 태어날 때부터 하나님 계신 거 마음에 심어주도록 온갖 노력을 다 기울여야 되는 То 거예요. есть с самого начала, буквально с рождения, нужно прилагать все усилия, чтобы вот посеять в сердце ребенка Бога. 나이가 들어서 심어주려고 하면 점점 어려워지는 겁니다. Все труднее будет, когда мы пытаемся, да, посеять в сердце взрослого человека Бога. 왜 교회 안에 아이들이 나이가 들어가면서 교회를 떠나갑니까? Почему бывают такие случаи, да, когда с детства дети были в церкви, а потом со временем, со взрослыми уходят из церкви? 왜 세상 아이들과 비슷해지는 거예요? Почему они уподобляются вот этим мирским детям? 어렸을 때부터 하나님을 마음에 심어주지 않았기 때문에 그런 거예요. Потому что с детства не посеяли в сердце ребенка 주님 앞에 Бога. 섰을 때 그에 대한 책임도 져야 될 И 겁니다. поэтому, когда предстанем перед Господом, наверное, за это придется нам отвечать родителям. 설령 구원받지 않았을지라도 Но даже если не получили спасение, 하나님 심어주는 것이 아주 중요한 거예요. очень важно, чтобы посеять им в сердце Бога. 그래서 신앙은 처음부터 잘 배우는 것이 중요합니다. Поэтому 처음부터. очень важно, что касается веры, с самого начала быть 그렇지 않으면 наученным. 인생에서 여러 가지 문제들이 생겨날 수 있는 거예요. Иначе все это выразится в различные проблемы в нашей жизни. 그리고 다윗은 평상시에 아버지 말에 순종하는 사람이에요. И Давид с самого начала, как бы в обычные дни, он всю жизнь, да, был послушен отцу своему. 엘라 골짜기에 전쟁을 하러 간 것이 아니고 Он же не специально пошел на эту войну в долине дуба. 형제들에게 먹을거리를 가져다 주는 아버지의 심부름을 하러 간 То 거예요. есть он пошел с поручением от отца, чтобы отнести пищу, еду своим братьям. 그런데 골리앗하고 엮여가지고 전쟁을 하게 된 Но потом он 거거든요. оказывается связан с этим сражением, он побеждает потом Голиафа. 17장 17 глава, 17절에서 21절입니다. 17 по 21 стихи читаем. 17 по 21. «И сказал Иисей Давиду, сыну своему, возьми для братьев своих ефу сушеных зерен и 10 этих хлебов и отнеси поскорее в стан к твоим братьям, а эти 10 сыров отнеси к тысяченачальнику и наведайся о здоровье братьев и узнай о нуждах их». Саул и они, и все израильтяне находились в долине дуба и готовились к сражению филистимлянами. И стал Давид рано утром и поручил овец сторожу, и, взяв ношу, пошел, и, как приказал ему Иисей, пришел к обозу. И когда войско выведено было в строй, и с криком готовились к сражению, и расположили израильтяне и филистимляне строй против строя.
자, 여기 이새가 세 아들을 군대에 보내놓고 알아서 잘 끝내고 오겠지 이렇게 한 거 아니죠? Ведь не было так же, что Исей, да, отправляет своих сыновей на войну, и потом все поручает на судьбу, что они сами-то, все будет хорошо с ними. 자, 여전히 관심을 가지고 있고 Он все так же озабочен о 그들의 них 필요를 공급을 하는 и 거예요. хочет восполнить нужды их. 그래서 아버지 이새의 심부름으로 아침 일찍 전쟁터에 간 거예요. Итак, значит, чтобы выполнить поручение своего отца, рано утром он идет на это место, оказывается потом на месте сражения. 생각해 보세요. Давайте подумаем. 아버지가 내게 어떤 일을 심부름을 시켰다. Вот отец дал мне какое-то поручение, что-то сделать. 자, 그거 작은 일이잖아요. 큰 일 Ну, 아니잖아요. это вроде 그죠? маленькое дело, небольшое, да, невеликое какое-то 근데 дело. 그 작은 일이라도 Но пусть это будет даже маленькое дело. 아버지의 권위에 순종하지 않으면은 Если не будет послушания вот это авторитету отца, 그 작은 심부름도 안 하는 사람이 많아요. то много детей, которые не исполняют вот эти поручения, даже маленькое 근데 отца. 다윗은 아버지의 권위에 순종하는 사람이에요. Но как раз Давид был послушен вот этому авторитету отца, 하나님을 подчинялся. 섬긴다면 틀림없이 부모의 권위에 순종하게 돼 있거든요. Если человек служит Богу, непременно он будет подчиняться авторитету родителей. 하나님은 그걸 유심히 본 것이고 И Бог внимательно наблюдает за всем этим 자, 그래서 큰 일과 연결이 되어 가지고 중요한 일을 하게 되는 거예요. и связывает с большим делом, что этот человек будет выполнять важное дело. 골리앗과 싸워서 이기게 Он 되잖아요. побеждает в сражении с Голиафом. 작은 심부름 아버지 말에 순종한 것에서 시작이 된 То 겁니다. есть 이게. начало пошло с послушанием вот маленьком поручении вроде бы отца. 그래서 우리가 작은 일을 꾸준히 성실하게 하는 것이 매우 중요한 거예요. Поэтому очень важно, чтобы вот это были, мы систематически, да, выполняли, вот верно, добросовестно выполняли даже маленькое дело. 그러다가 하나님의 은혜를 만나게 되는 И 겁니다. потом мы встречаемся с Божьей благодатью. 저와 여러분이 누구라고 무슨 큰 일을 하겠어요? Ну кто мы такие, что я и вы, чтобы мы могли совершать великие дела? 안 그렇습니까? Разве не так? 우리가 누구라고 하나님 앞에서 큰 일을 하냐고요? Кто мы, я говорю, что мы можем великое дело совершить перед Богом? 작은 일도 감사할 뿐이에요, 사실은. На самом деле мы должны быть благодарны даже за маленькое порученное дело. 사울이 어떻게 왕이 됐어요? Вот Саул как стал царем? Сам 사울도 Саул. 사울도 Ведь Саул тоже. 아버지 심부름 하다가 사무엘 만나서 기름 부음 받고 왕 된 거예요. То есть, выполняя поручение отца, он встречается с Самуилом, потом оказывается помазанным в цари. 한때 사울도 Одно время ведь Саул также. 정말 아버지에게 순종하고 순종하는 사람인 Он 거예요. действительно послушным был и послушным отцу своему. 사무엘상 9장 한번 Давайте 봐보세요. откроем 9 главу 1 царств. 9장 3절에서 4절. 9 глава, стихи 3-4, страница 297. 1 царств, 9 глава, стихи 3 и 4. «И пропали ослицы у Киса, отца Саулова, и сказал Кис Саулу, сыну своему, возьми с собой одного из слуг и встань, пойди, поищи ослиц. И прошел он горы Ефремову, и прошел землю Шалишу, но не нашли, и прошли мимо землю Шаалим, и там их нет, и прошел он землю Вениаминову, и не нашли». 암나귀 찾으라 그러니까 Когда нужно было найти этих ослиц, 거기 어떻게 두루 다니면서 찾았다. мы видим, что он прошел, везде он 또 ходил. 두루 다니면서 찾았다. И прошел, опять, и прошли землю. 두루 다녔다는 말이 3번이나 있어요. 3 раза упоминается слово «прошел землю». 아버지 말대로 하려고 심부름을 엄청나게 열심히 한 거예요. Вот он усердно хотел выполнить свое поручение, чтобы быть послушным отцу. 그 아버지 심부름을 이렇게 충성되이 하다가 사무엘 만나거든요. И вот добросовестно выполняя поручение отца, он встречается с Самуилом. 이건 아버지의 명을 중요하게 여기지 귀하게 여기지 않으면 불가능해요. То есть, если бы он не посчитал важным поручение отца, это было бы невозможно. 그러니까 아주 기어코 찾아내려고 И 하고 поэтому непременно он хотел найти 자 여러분 ослиц. 가게에 가서 뭐 좀 사와라. Вот когда дают поручение, иди в магазин, что-то купи. 가봤더니 없대요. А вот прошел магазин, нет этого. 그러고 돌아온단 И 말이에요. возвращается домой, да? 근데 아버지 말을 귀하게 Но 여기면 если бы он драгоценно бы, да, воспринимал бы слова 이 отца, 가게 없으면은 если нет в этом магазине, 다른 가게 пойдет в другой 없으면 магазин, и там 또 нет, 다른 가게. еще следующий 기어코 пойдет. 사가지고 오는 아들 И непременно он покупает и возвращается домой. Вот такой сын. 어때요? 사랑스럽지 Как вы 않겠어요? думаете, не будет ли он любимым? 부모가 더 주고 싶지 않겠어요? Не захотят ли родители больше дать ему? 똑같은 아들이어도요. Вот одни и те же сыновья, дети. 이거 좀 사와라 심부름 시키면 Вот когда просят его пойти и купить это,
가기 싫어가지고 뭉그적거리다가 겨우겨우 А он 가더니 не хочет идти там, колебался, потом еле заставил себя пойти 뭐 купить. 꼭 내가 가야 돼요. Либо, что я должен идти. 한 군데 가까운 데 가보더니 없어요 하고 돌아오는 Да, в 거라고. ближайший магазин пошел, да, в одно место, потом говорит, нету вот такой сын. 계속 А потом, а 아버지가 другой. 원하는 것들을 사오려고 애쓰는 아들하고 누가 더 А есть 사랑스럽겠냐고요. еще сын, который непременно 누구를 хочет. 더 믿고 일을 시키겠습니까? выполнить 뭐 эту 간단한 просьбу. 거예요. 단순한 거잖아요. Поэтому, кому же отец хочет поручить большее дело, да, и будет доверять, и больше любить? Естественно, ответ. 사울도 사실은 매우 순종적이고 겸손한 사람이었던 거예요. И поэтому Саул тоже вначале был очень послушным, был скромным. 그런데 일을 딱 맡겨놓으니까 Но вот когда поручают дело, 마음이 높아져 버린 거잖아요. потом, да, он потом стал превозноситься сердцем. 그래서 사울의 길로 가면 안 되는 거예요. Поэтому не нужно идти путем Саула. 우리가 인생을 살면서도 교회 안에서도요. Живя в этой жизни, также в церкви находясь, 교회 일들을 이렇게 조금 맡아서 좀 해주세요 이렇게 해보잖아요. вот когда поручаешь человеку, вы не могли бы это сделать, связано с церковью это? 그러면 그 사람의 인품이 어떠한지 금방 알아요. Потом тут же можем узнать, какую личность он 왜? представляет. 그 일을 어떻게 하는지 보면 알거든요. Потому что это можно узнать, потому как он выполняет это дело. 누가 보거나 말거나 충성되이 그 일을 하는 사람이 있는가 하면은요. Если есть человек, да, которому все равно смотрит за ними или нет, он будет добросовестно это делать. 할 수 있으면 하고 Либо, если смогу, буду делать. 뭐 할 수 없으면 못 하는 Ну не 거지 뭐. смогу, ну что поделаешь. 마음 자세부터가 달라요. То есть отношение сердца уже отличается. 어떤 사람은요. А есть такие, 어떤 작은 책임 하나 맡기니까 когда поручают ему какую-то ответственность, что-то сделать, да? 즉시 Поручают. 목을 곧게 세우고 목소리가 달라져요. Тут же он становится жестоковыйным, голос становится другим 형제 자매 совершенно. 위에 딱 올라서는 거예요. То есть он хочет стать тут же над братом или сестрой, 하나님이 보고 계십니다. но Бог же все смотрит. 사울이 И вот Саул, 그렇게 된 거예요. 결국 그렇게 된 в 거예요. итоге как раз он достиг такого 그래서 하나님이 результата. 왕의 자리 가장 높은 자리에서 아래로 И 끌어내리잖아요. Бог 비참하게 самого 죽는 거잖아요. высокого места не извергает из царского трона, и он страшной смертью умирает несчастный. 요셉이 Иосиф 아버지 심부름으로 형들을 찾아가잖아요. тоже по поручению отца идет, чтобы найти братьев. 그런데 그때 요셉이 형들을 찾으러 간 길을 생각해 보면은 놀라워요. Но когда подумаешь о пути, да, через который прошел Иосиф, чтобы найти братьев, это просто удивительно. 헤브론에서 살았어요. Они жили в Хевроне. 그래서 형들을 찾으러 세겜까지 갔어요. И вот чтобы найти братьев, он добирается сначала до Сихема, 그 다음에 도단까지 갔다고 а 돼 потом 있거든요. написано, что он добрался до Дафана. 여러분 걸어서 거리가 100km가 넘어요. Оказывается, пешком нужно было пройти более 100 километров. 아버지 심부름을 걸어서 가는데 100km가 넘게 가는 Чтобы 거예요. выручить поручение отца, он проходит вот это расстояние 100 километров больше. 그래서 형들 만났어요. И в итоге он встречается с братьями, 그 다음에 노예로 팔리잖아요. а потом его продают в 근데 рабство. 그가 훗날 총리 가장 높은 자리에 Но в 앉잖아요. будущем он становится, да, на самое высокое место в Египте. Он второй человек после 왜 фараона. 총리가 됐어요? 그 То есть, 시작이 да, 어디서부터예요? откуда это пошло начало, что становится правителем, управителем над всем 아버지가 Египтом? 맡긴 작은 일을 충성되이 한 거예요. Потому что он добросовестно выполнил дело, порученное отцом. 이게 하나님께서 귀히 쓰임 받는 사람의 특징입니다. Вот это особенность человека, который Бог драгоценным образом использует. 자, 자기가 할 수 있는 작은 일이에요. То есть это малое дело, с которым он может справиться. 그 일을 얼마나 충실하게 하느냐, Насколько ты верно, добросовестно это будешь делать, 결국 순종하는 행위가 중요한 일과 연결되도록 돼 있어요. то есть в итоге вот это послушание будет связано с важным делом потом. 자, 모압 사람 룻은 А мавитянка Руфь, 기어이 시어머니를 따라서 베틀레헴까지 오잖아요. она до конца цепляется за свою свекровь и добирается до Вифлеема. 나하고 함께 가면은 아무런 소망이 없다고 얘기를 해요. То есть она сказала, если ты последуешь за мною, никакой надежды нет. 후손을 이어줄 애도 없고 То есть не будет, у тебя нет ребенка, который стал бы потом, после родов твоих. 나오미는 하나님을 떠나서 потомкам. 10년 동안에 두 아들 잃고 모든 재산 다 잃고 빈손으로 돌아오는 То 거예요. есть получается, что Наимин, да, она своей семьей, двумя сыновьями, мужем, семьей, то есть отправляется туда, в чужую страну, но там она их всех теряет, с пустыми руками возвращается на родину. 이스라엘 사람들이 개, 돼지 취급하는 이방인 주제에 То есть, будучи вот в том месте, где были язычники, то есть Руфь, будучи язычницей, которую израильтяне считали, относили к сам и к свиньям,
부모를 떠나서 고향을 떠나서 이스라엘로 간다는 것은 보통 일이 아니거든요. оставляет родителей своей родины и отправляется в Израиль, это было непростым делом для 왜 нее. 그랬을까요? Но почему она так 이유는 поступает? 딱 하나예요. Была только одна причина. 나오미 집에 시집을 То 갔는데 есть она вышла вот замуж за сына Наиминь, 거기서 어떤 분을 만난 거예요. и потом она с кем встречается? 나오미의 하나님을 본 거예요. То есть она там увидела вот это Бога Наиминь. 그래서 어머니의 하나님이 나의 하나님이 되고 И поэтому сказала, Бог матери моей будет моим Богом. 그래서 떠나라고 해도 끝까지 붙잡고 시어머니 И как 따라오잖아요. бы ни просил Наиминь, оставить ее надо до конца, цепляется за свою свекровь и идет в Израиль, отправляется. 시어머니가 배고프니까 И когда Наиминь захотела есть, кушать, 밭에 나가서 이삭 주우러 나간 거예요. Руфь отправляется на поле, чтобы собирать колоски. 근데 하나님이 누구하고 연결시켜요? Но Бог с кем ее связывает? 보아스하고 С 연결시켜요. Воозом связывает. 그리고 이 보아스와 룻 사이에서 결국은 예수님이 나오잖아요. И так между 족보에서. по родословию мы видим, что от Вооза и Руфь потом рождается потом Спаситель наш. 예수님이 나중에 탄생하잖아요. Рождается 그러니까 Иисус. 예수님 족보에까지 들어가는 일이 벌어진 거예요. То есть Руфь была удостоена того, чтобы даже войти в родословие 어디서부터 Иисуса. 시작된 거예요? А откуда было начало? 하나님을 발견했어요. То есть она обнаруживает Бога 그리고 для себя. 시어머니가 굶주리기 때문에 시어머니 배를 채워주기 위해서 이삭 주우러 나간 것에서 시작한 И 거예요. начало было забота о Наиминь. То, что она захотела есть, она отправляется на поле, чтобы собирать колоски. 우리가 신앙생활을 한다는 것은 То, что мы живем духовной жизнью, 무슨 대단한 일을 하는 게 아니에요. это же не какое-то великое дело совершаем. 나에게 주어진 위치에서 Просто находясь в том месте, где мы находимся, 내가 할 수 있는 작은 일부터 하는 것이 중요한 거예요. очень важно вот делать самое маленькое, что мне поручено. 아브라함의 종 엘리에셋이 리브가를 만나잖아요. Вот когда вот 우물가에서 слуга Авраама, да, Елизер встречается с Ревеккой у 그 колодца, у 물을 좀 달라고 источника. 하니까 И когда попросил он воды, 자, 엘리에셀에게 물을 줬을 뿐만 아니라 она не только дала воды Елизеру самому, да, 10마리 낙타에게도 물을 준단 но 말이에요. она напоила даже 10 верблюдов. 보통 사람 같으면은 Обычный 물 달라고 человек 하니까 бы 그 사람에게 물 주고 끝날 거 아니에요. завершил бы только тем, что дал воду человеку, который просит воды. Да? 리브가는 생각 있는 사람이거든요. А Ревека была человеком думающим. 그가 물을 못 먹었다면은 거느리고 있던 낙타들도 못 먹었을 거라고 생각을 하는 거예요. Она думает, да, что если он жаждал воды, то есть этот человек, то значит и верблюды были лишены воды, они тоже 낙타가 물 хотели 많이 пить. 먹거든요. А верблюды потребляют много воды. 10마리 낙타 물 길어서 먹이려면은요. И чтобы набрать воды и напоить 10 верблюд, 2시간 정도 걸려. на это 2시간. требуется 2 часа. 2시간 걸려서 그 낙타까지 물 다 먹이는 거예요. То есть она 2 часа использовала на то, чтобы напоить вот эти 10 верблюдов. 엘리에셀이 이 리브가를 어떻게 받겠어요? И вот в глазах Елизера как выглядела Ревека. 자, 이 일이 계기가 돼가지고 결국 리브가가 이삭의 아내가 Но 되잖아요. как раз вот этот эпизод послужил к тому, что в итоге Ревека становится женой Исаака. 누가복음 16장 10절에 보면은 От Луки 10:16 написано. 지극히 작은 것에 충성된 자는 큰 것에도 충성되다고 이렇게 얘기한 Написано, 거예요. что верный в малом, малейшем будет верен и в большом, великом. 바울이 디모데에게 말할 때에 Когда Павел говорил Тимофею, 자, 복음 전하는 일을 누구한테 맡기라 그래요? то есть кому он говорит, поручи дело благовествования. 그 중에서 말 잘하는 사람, То многоохотлив, многословен, 잘 배운 사람, образован очень, 멋지게 생긴 사람 выглядит прекрасно. 아니에요. Нет, не таким людям. 딱 한마디로 얘기해요. Он говорит одним словом. 이 복음을 충성된 자에게 맡기라. То есть 충성된 자. верному вот этому благовествованию человеку поручи, этой благой вести, поручи верному человеку. 충성된 자에게 맡기라고 한 겁니다. Он говорит, что нужно поручить верному человеку. 교회도 마찬가지예요. Это касается и церкви. 일들을 맡길 때에 Когда поручает какое-то дело, 작은 일부터 시작하는 거예요. начинают с маленького дела. 그 일을 충성되이 하느냐가 아주 И очень 중요하겠죠. важно, насколько человек верно будет 그 일을 исполнять. 충성되게 하면은 더 큰 일로 가는 거예요. После этого ему дают большее дело, поручают. 거기서 실격이 되면은 Если он действительно, если здесь он провалится, 충성되지 않은 사람에게 주님의 일을 맡기면은요 크게 손해 나요. а если он тут потерпит крах, то есть неверному человеку, если поручить Божье дело, то будет большой урон.
자, 그래서 지극히 Поэтому- 작은 것에 충성되는 것이 아주 중요한데 Поэтому очень важно быть верным в малейшем. 다윗이 그런 사람이에요. Вот Давид был таким 자, человеком. 양치는 일 충성되이 했어요. То есть, смотрите, он пас овец очень добросовестно. 부모에게 순종하는 거 충성되이 했어요. И также он послушался своим родителям тоже 결국 добросовестно. 다윗의 일상의 삶이 그를 큰 인물로 만든 거예요. То есть именно ежедневная жизнь Давида превратила его в великую личность. 오늘 하루를 어떻게 충성되이 사느냐가 결국은 미래의 나를 만들어내는 То 거예요. есть именно в будущем я буду таким, как я сейчас живу, да, ежедневно жизнью. 평상시에 규칙적으로 살아가는 게 중요합니다. То есть очень важно, чтобы в обычной жизни жить регулярной жизнью, систематической. 하루를 살더라도요. Даже если один день проживаем, 하루의 시간들을 쪼개서 нужно так распределить время этого дня. 귀하게 사용하고 규칙적으로 삶을 가져가는 것이 중요한 И 거예요. очень важно жить так, чтобы драгоценно ценить это время, чтобы во всем была регулярность, правила. 욥이 집에가 잔치가 딱 벌어지잖아요. А вот когда Иова дома пир был, 그러면은 자식들이 혹시 범죄했을까 봐서 항상 잔치가 끝나면 하나님께 제사를 드렸다고 돼 и 있어요. как бы дети не согрешили, после этого окончания пира он возносил приношение Богу, приносил, да? 아들들이 더러워지는 것을 원치 않았기 То есть он 때문에 не желал, 항상 그랬다고 돼 있어. чтобы дети вот осквернялись, и поэтому он каждый день приносил вот эти жертвы, 욥기 1장 возносил. 5절에 욥의 행사가 항상 이러하였더라 이렇게 돼 있거든요. В первой главе книги Иова написано, что дела Иова всегда были таковыми. 우리가 형제 사랑하는 것도 И 마찬가지예요. это касается, как мы любим братьев своих, 누구를 сестер. 돕는 것도요. Вот когда и помогаем кому-то, 한 번 돕는 것은 쉬워요. один раз помочь легко. 근데 성경은요 그렇게 말을 하는 것이 아니라 Но Библия же не так говорит. 형제 사랑하기를 계속하고 Да будет у вас братолюбие непрестанно. 손님 대접하기를 잊지 말라. И не забывайте о страннолюбии, то есть как относиться к гостям. 이로 말미암아서 부지 중에 천사를 대접하는 사람이 있다 그랬잖아요. Что, не замечая этого, кто-то, может, даже принимает ангелов. 신앙의 진보와 성장도 마찬가지입니다. Это касается прогресса и роста веры нашей. 이런 일상의 작은 일들이 쌓이고 차곡차곡 쌓여가지고 이루어지는 거예요. То есть когда вот в ежедневной жизни все это накапливается, и потом мы достигаем результата. 하나님 말씀에 순종하는 것도 마찬가지예요. Это касается быть послушным Слову Божьему. 대충 큰 것만 충성하는 사람, 대충 큰 것만 충성하는 사람도 있고요. Есть люди, которые, допустим, добросовестны, которые, абы как, они пытаются быть послушным в большом деле каком-то. 내 생각과 의견에 맞으면 충성, 아니면 안 하는 사람도 있고요. То есть я буду добросовестным, если это совпадает с своими мыслями, как я считаю, а если нет, не буду этого делать. 성경에 기록된 것은 작은 것이라도 충성되이 순종하려고 하는 사람도 있는 Но 거예요. есть люди, которые даже малейшие в Библии хотят быть послушным. 마태복음 5장 От 19절. Матфея 5 глава, 19 стих. Страница 4. От Матфея 5 глава, 19 стих. Итак, кто нарушит одну из заповедей сих малейших и научит так людей, тот малейшим наречется в Царстве Небесном, а кто сотворит и научит, тот великим наречется в Царстве Небесном. 누구든지 이 계명 중에 지극히 작은 것 하나라도 버리지 말라고 했잖아요. То есть имейте в виду, что нельзя даже малейшие из этих заповедей оставлять. 그러니까 하나님이 하신 말씀에 지극히 작은 것을 순종하느냐의 문제가 무엇하고 연결이 된 거예요. И послушание даже малейшим из заповедей Божьих, с чем будет связано вот это послушание? 천국에서 크냐 작냐로 연결이 되는 От 거예요. этого будет решаться, да, ты будешь малейшим или великим, да, наречешься в Царстве 누가 Небесном. 천국에서 크다 이렇게 되겠어요. Кто великим наречется в Царстве Небесном? 하나님이 우리에게 하신 말씀 작은 것이라도 충성되이 그대로 살아가려고 하는 사람이 큰 자가 되는 거예요. Именно великим наречется тот, который малейшим, из сказано Слово Божьим, хотел верно вот это все исполнять. 성경에 주의할 필요가 있어요. И поэтому в Библии на что нужно обратить внимание? 보통 우리 시대 사람들이요 굵직굵직한 일은 순종한다고요. 큰 일들. А большие великие дела в наше время люди, да, пытаются все это исполнять. 뭐 주일에 나오는 것 정도는 다 해요. Но то, 그죠? что в воскресенье, что приходить на собрание, все это делают, да, большие дела. 근데 진짜 자기 삶 속에서 А вот лично в своей жизни, 매일의 삶 속에서 꾸준히 기도하고 꾸준히 성경을 보면서 생각하고 이런 거는요 누가 묻지도 않잖아요. 사실 교회 오면은 그거 당연한 거니까. а вот ежедневно в своей жизни, да, даже в малейшем читать Библию, там молиться, да, это считаешь, что это естественно, никто не будет спрашивать 근데 церкви. 어떤 사람의 신앙이요 그 흔들리는 이와 같이
곧 빠질 것 같은 사람 보면은요. Но когда смотришь на человека, у которого вера шатается, вот как зуб, который вот-вот должен выпасть, 왜 그런 줄 아세요? знаете, почему такое бывает? 원인을 따지고 들어가면은요. Если глубоко копать вот эту причину, 그리스도인이 성경과 다른 생각하고 다른 삶을 살아간다는 거 있잖아요. вот когда христианин не живет по Библии, не мыслит по Библии, другой жизнью живет, 모임도 왔다가 안 왔다가 자기 마음대로 왜 그러는 줄 то есть 아세요? нерегулярно посещает и собрания, от чего это происходит? 원인을 따지면 딱 하나예요. То есть если причину посмотреть, только одна. 작은 일에 충성되지 않은 То есть 사람이거든요. он не верен в малом. 그 작은 일이 뭐예요? А малое дело какое-то, 매일의 삶 속에서 когда ежедневно в своей 하나님 жизни 말씀을 읽고 묵상 안 하는 사람이거든요. это ты должен читать Слово Божие и размышлять, но ты этого не делаешь. 생각나면 А когда вспомнится, 먼지 털어서 읽고 стряхиваешь пыль с Библии и читаешь. 주일 되면 할 수 없이 들고 나와 가방 속에 넣어서 들고 В 나오고 воскресенье ты просто вынужден положить в портфель или в сумку и выйти, прийти на собрание. 기도는요? А как насчет молитвы? 불편하고 어려운 일이 있을 때만 하고요. Когда мне что-то невыгодное или сложно мне, я буду молиться. 모든 것은 밖으로 드러난 현상이고요. Но это все это все то, что проявляется внешне. 진짜 문제는 어디가 А 있냐면 настоящая проблема в чем? 하나님의 말씀을 가까이 하지 않거나 기도하지 않는 사람이거든요. Это человек, который 원인은 거기 있는 거예요. не приближает Слово Божие, да и не молится. Причина в этом. 너희는 평생에 자기 옆에 두고 읽어서 하나님 경외하기를 배우라 Да 그랬잖아요. не отходит сия книга от вашей жизни, да и учитесь вот эти, как ходиться, бояться Бога. 평생에 자기 옆에 안 두는 거예요. То есть, то есть эта книга почему-то отходит от него в этой жизни. 뉴스는 매일매일 꼬박꼬박 보면서 Новости мы не пропускаем, ежедневно смотрим. 그죠? Так ведь? Не пропускаем. 근데 성경은 그렇게 안 돼요. Но с Библией почему-то другое отношение к Библии. 그러니까 세상 사람이 될 수밖에 없는 И 거예요. поэтому остается быть только мирским человеком. Так ведь? 그래서 작은 일에 충성되는 Поэтому 거. быть верным в малом деле. 그것이 천국에서도 크다 작다를 결정하는 Вот это 거예요. будет решать, будешь малейшим или великим в Царстве Небесном. 우리도 이제 새해를 시작했잖아요. Вот уже Новый год начался, 뭐 이제 뭐 한 2주 정도 지났는데 прошло уже 2 недели. 여러분의 성경 읽기는 어떻게 되고 Как у вас 있습니까? идет вот чтение Библии сейчас? 한 3일쯤 하다가 중단하셨나요? Может быть, 3 дня прочитали, перестали уже читать по расписанию, тому, что написано, 오늘은 по графику. 오늘은 주일이니까 Но сегодня воскресенье, 교회 가기 바쁘니까 안 읽고 오셨나요, 혹시? я, в общем, торопился идти в церковь, поэтому, может быть, кто-то пропустил чтение, сегодня 안 не 읽기로 прочитали. 시작하면은요, 안 읽을 이유가 너무너무 많아요. Как только начинаешь не читать, столько причин мы приводим тут, оправданий. 아니면은 의무적으로 글자만 읽고 오셨나요? Либо по обязанности прочитали, увидели только буквы и пришли. 아이 성경을 읽었으면 Ну, если уж прочитали Библию, 그 본문 속에서 하나님이 내게 말씀하시는 것들이 있었을 거 아니에요. наверняка есть то, что Бог хотел сказать в этом отрывке, который я прочитал в этих главах. Так? 그리고 그 말씀대로 그 하루는 살아가기를 힘써야 되겠죠? И нужно прилагать усилий, чтобы вот по прочитанному этому слову прожить этот день, так ведь? 글자 읽는 것으로는 소용없어요. Но если читать буквально, это бесполезно, только буквы увидеть. 온 마음을 다 해야 되는 거예요. Нужно 온 приложить все 마음을. свое сердце, отдать. 온 마음을 다 드리지 않는데 어떻게 성경이 Если от 알아지겠습니까? всего сердца мы не читаем, тогда как мы можем познать эту книгу? 항상 그런 것 같기도 하고 아닌 것 같기도 하고 То кажется всегда, да, вроде бы и так, а вроде и не так. 명확하게 알고자 하는 마음이 없는데 어떻게 알아줘요? Но если желания нет у человека, да, четко узнать, как он может знать эту Библию, 성경 ясно. 읽기는 읽는데 Либо читает Библию, 하나도 이해가 안 될 수도 있는 но 거예요. бывает так, что ты ничего не понимаешь там. 자, 마음이 다른 거예요. Но все зависит от сердца. 자, 그래서 Поэтому 영적인 성장에도 и в духовном росте 작은 하루의 작은 일들이 쌓여서 성장이 되는 겁니다. рост бывает все связано с тем, вот как мы будем накапливать нашу ежедневную жизнь. 그래서 교회 안에서 내가 하는 모든 것들이요 다 천국과 연결되어 있는 거예요. И то, что я все 다 중요한 거예요. что я делаю в церкви, это все важно, это связано с Царством Небесным. 이름도 기록되지 않은 작은 계집 아이의 말 때문에 나만이 병이 났잖아요. Вот это военачальник сирийский Нейман, он исцеляется благодаря вот этим словам девочки, у которой даже имени не 그리고 было. 이스라엘하고 아람 사이에 служанки. 평화가 И 이루어지잖아요. благодаря этому потом мир достигается между Сирией и Израилем. 어린 아이가 Вот маленькая девочка, 빵 5개, 생선 2마리 자기 점심으로 가져갔어요. маленький мальчик принес на обед, чтобы позавтракать, да, он принес 5 хлебов, 2 рыбки.
근데 그것으로 5천 명을 먹일 줄 Но 알았겠습니까? знал ли он, что благодаря этому будет накормлено 5000 человек? 본문도 다윗이 아버지 심부름 가가지고 사울 만나고 Наш главный текст говорит о том, что Давид отправился с поручением от отца, потом встречается с 골리앗과 싸워서 братьями, 이기는 내용을 하는 거예요. и побеждает он в сражении с Голиафом. 여러분 뿌린 대로 거두는 것이 자연의 법칙이지만 신앙의 법칙이기도 하는 거예요. Вот есть закон природы, да, как мы посеем, так и пожнем, но это относится и к духовной жизни. 불순종하는 사람들은요. Люди, не проявляющие непослушание, 호세아 8장 7절에 있는 것처럼 как написано Оси, 8 главе 7 стихе, 저희가 바람으로 심었는데 вот посеяли ветром, 광풍을 만날 것이라. но они встречаются с бурей какой-то потом. 내가 모이는데 그냥 가기 싫어서 한 번 빠졌는데 Вот я не хотел пойти на собрание, и один раз пропустил. 작은 바람 하나 심은 거예요. Это получается уже ты маленький ветер какой-то посеял. 나중에요. А потом это 실족하는 데까지 가버려요. превращается в то, что ты уже приткнешься, 광풍을 만나게 될 것이다. встречаешься с бурей потом. 오늘 하루 성경 안 읽었는데요. Если сегодня я не прочитал Библию, 바람을 심었어요. все, уже ветер посадил, 그다음에요. посеял, и потом уже 영원히 성경을 더 이상 안 열어볼 수도 있는 거예요. ты можешь потом уже навечно ни разу потом не открывать Библию. 작은 일이 큰 결과를 То есть 가져옵니다. вот это маленькое дело приносит большие 근데 результаты. 울며 씨를 뿌리러 나가는 자는 정녕 기쁨으로 그 단을 가지고 돌아오리로다. Но сеющие со слезами на глазах, они потом пожнут с радостью. 씨를 뿌렸어요. Посеяли, 근데 뭘요? 단을 가지고 돌아오는 단을 но 가지고. потом возвращаются со снопами. 우리가 작은 하루의 일상이요. 일상의 작은 것들이 Вот наша ежедневная жизнь, любое маленькое дело, 씨를 뿌리는 겁니다. это означает, что мы сеем. 그럼 나중에요. А потом уже 단을 가지고 기쁨으로 мы со 돌아오게 되는 거예요. снопами с радостью возвратимся. 작은 일이 중요하다는 사실을 알아야 됩니다. Поэтому мы должны знать о важности малого дела. 나한테 이런 일 하라고 겨우 이런 일 하라고 Вот вы хотите, чтобы я это сделал, 겨우 이런 일이 아니고요. но это не это единственное, что вы можете сделать. 교회에서 내게 맡긴 일들은요. Любое дело, поручено мне в церкви, 하나님의 일이라고 생각을 해야 돼요. я 큰 должен 일이라고 считать, 생각을 что 하는 это 거예요. большое дело Божие. 왜? 결국 큰 일이 될 것이기 때문에 Почему? В 그렇습니다. итоге это превратится в большое дело. 내가 일이 없으면은요. Если нечего делать, 일을 만들면 되지요. я же должен создать тогда работу. 그런 정도의 뜨거운 마음은 있어야 될 거 Ну 아니에요? хотя бы до этого должно быть горячее сердце. 사람들이 Люди, 교회에서 이 일 좀 해주세요. когда попросят в церкви, вы не могли бы это 그럼 сделать, 세상 일하듯이 해요. то делают так, как будто миру 딱 это 그 일만 해. делают. 딱 그 일만. Как миру поступает, делают только это порученное дело. 내가 사장이면은요. 그 사람 기회 되면 자릅니다. Если был бы руководителем компании, при случае я бы его уволил. 인원을 줄여야 된다며. А если при сокращении штатов, 어떤 имею в виду. 사람은요. А кто-то 이것 좀 하세요. попросит, сделайте это. 그 일도 하고요. Он делает и это. 돌아봐가지고 또 다른 일도 있으면 또 그것도 Посмотрит, 하는 거예요. оглянется, если другое дело, и это дело будет делать. 사장이 그 사람 좋아하지 않겠어요? Ну разве руководителю не 근데요. понравится такой работник? 그리스도인들이 Но когда христиане, 교회 안에서요. находясь в церкви, 딱 자기한테 주어진 것만 해요. только делать то, что ему поручено, 세상 사람과 뭐가 다른데요? ну чем будет отличаться от мирских людей? 주님의 일의 소중함을 모르잖아요, 지금. То есть он не понимает важности, что он делает Божье дело. 맡기거나 아니 맡기거나 Поручают тебе, не поручают. 내 눈에 보이는 거는 Если я вижу в своих 내가 глазах, 하면 되잖아요. я буду сам это делать. 그러면 자기 일이 되는 거예요, 그게. Тогда это станет твоим делом. 왜 아무개는 이거를 왜 아, 또 안 почему 해요, 해요 этот- 하지 Не 말고 будем осуждать, почему этот не делает, делает. 자기가 하면 되잖아요. Самому же можно это сделать. 부부가 안 싸우는 방법. Вот как можно с супругом не ссориться? 남편이 양말 벗어가지고 방 한가운데다가 탁 던져놔요. Муж снимает носки и раскидывает по комнате, в угол закинул. 왜 там. 이렇게 하냐고, 왜 Ну 이렇게 почему 하냐고. ты это делаешь? 안 싸우는 방법이 뭐예요? И как можно не ссориться? 눈에 보이는 사람이 먼저 치우면 될 거 Первый, кто 아니에요. увидел, просто убирает и все. 그러면 나중에 남편 버릇도 바뀌어요. И потом и привычка у мужа 근데 그냥 하네 исправится. 안 하네 잔소리 하니까 버릇도 안 바뀌고 갈등만 생기는 거예요. Но когда без конца ворчат, почему ты делаешь, не делаешь, тогда вместо того, чтобы была гармония, все это превращается в раздоры семейные, ссоры. 생각들을 좀 바꿔야 돼. Человек не 생각들을. меняется. Давайте поменяем мышление. 맡겨진 일만 하는 사람, Человек, который выполняет только то, что ему поручено. 안 맡겨도 알아서 찾아서 하는 사람. А тот, который ему не поручили, но сам знает и сам делает. 누가 더 충성된 Кто 사람입니까? будет более добросовестным, верным? Верным. 3만 루블 월급 줬더니 Если зарплату дали 30 тысяч рублей, 3만 루블 얻지만 이익을 얻어요.
И у него получается вот доход только в сумме 30 тысяч. 어떤 사람은 3만 루블 월급 주니까 А кому-то дали зарплату в виде 30 тысяч рублей. 30만 루블, 300만 루블 이익을 얻어요. Тогда он получает еще доход в виде 30 или еще рублей, 300 어떤 рублей. 사람은 3만 루블 월급 줬더니 Кому-то дали зарплату в виде 30 тысяч. 일 조금 하다가 차 마신다, 일 조금 하다가 담배 핀다 Да. 해가지고 계속 왔다 갔다 하는 거예요. И без конца он как относится? Недобросовестно, чуть поработал, чай пьет, то выйдет, покурит и так далее. Целый день 이렇게 вот этим. 경제가 어려워질 때 누구부터 잘라야 되겠습니까? И когда вот такая конкуренция большая на работе, да, с кого нужно сокращать? 그리스도인이 직장에 가서 일하면서도 그래요. И когда христиане на работе вот так поступают, да, 아니, 5분마다 뭐 차 마신다고 일어서고 через каждые 5 минут встаю, чтобы чай попить. 무슨 하나님의 영광이 Ну 나타나겠어요? какая слава Божия тут может проявиться? 그 일하는 방식도 바꿔요. Нужно менять вот этот подход к работе. 충성되기 성실하게 Добросовестно, 윗사람이 있거나 верно. 말거나 Там смотрит начальник, не 하나님께 смотрит. 하듯 하라고요. Считайте, что перед Богом делаем. 그러면 하나님이 그 사람 위로 И тогда 올려놓는다니까요. Бог поставит его наверху, возвысит его, повысит. 자, 씨를 뿌리면은요 И когда сеют семена, 반드시 결과를 단을 가지고 돌아오게 돼 있습니다. непременно 그리스도는. будут результаты, когда христиане вернутся со 그래서 снопами. 다윗은 작은 일에 충성된 자였던 Итак, 거예요. Давид был как раз верен малым. 자, 그다음에 Затем 주님의 이름으로 싸워본 경험이 있는 거예요. у 지금. него был, значит, вот этот опыт сражений, да, во имя Бога. 자, 양치기를 할 때에 Вот когда он пас овец, 양치기 할 때에 когда пас овец, 곰이 사자가 양의 새끼를 딱 물어가면은 вот, допустим, мы схватывали как добычу, да, вот эти львы и овцы, они брали добычу овец, 그 입에서 새끼를 건져내는 он 거예요. прямо из 싸워가지고. пасти их, да, сражаясь, избавлял вот эту вот овцу. 다윗이 양치기 한 거는요 И то, что Давид пас овец, 일종의 훈련인 거예요. 훈련. это была своеобразная тренировка для 거기서 него. 호랑이하고 곰하고 싸우는 훈련을 했던 거예요. Вот именно там он тренировался, как сражаться, когда сражался с этими львами и медведями. 하나님이 어떤 일을 시키실 때에 Когда Бог поручает какое-то дело, 먼저 준비시키고 훈련시킨다는 거 아시죠? знаете ли вы, что до этого он сначала готовит его, тренирует его. знаете? 다윗은 사자하고 곰하고 싸웠어요. Вот Давид сражался как раз со львами, медведями. 그러니까 싸우는 연습한 거예요. Это была тренировка, как 그래서 сражаться. 누구하고 싸워요? И потом в итоге с 나중에 кем 골리앗하고 сражается? 싸우잖아요. Сражается с самим Голиафом. 그다음에 사울하고 싸우잖아요. И потом с Саулом 주변의 сражается. 모든 나라와 싸우잖아요. Со всеми окружающими странами 그 이기고 сражается. 돌아와가지고 통일 왕국 Да? 이루지요. И потом везде одерживал победы, потом возвращается, делает единым царством. 이 모든 것들이 일상의 작은 경험들이 차곡차곡 쌓여서 된 것이지 갑자기 된 게 아니에요. Это же не внезапно было все достигнуто, а когда вот накапливался опыт, да, ежедневной жизни. 예나 지금이나 하나님은 변치 않으십니다. Что и раньше, и сейчас Бог неизменный. 하나님은 어떤 일을 위해서요 먼저 사람을 훈련시키고 준비시키는 Для 거예요. какого-то дела Бог сначала, да, подготавливает этого человека, тренирует. 그게 뭘까요? Это о чем говорит? 우리가 인생 중에서 겪은 모든 일이 그런 거예요. Это все наши дела, через которые мы проходим в этой жизни. Как раз. 구원받고 교회 안에서 신앙생활하는 가운데 내가 겪은 일들이 다 준비고 훈련인 거예요. Вот все, через что я прохожу после спасения, потом оказываюсь в церкви, да, это и есть подготовка, это тренировка для меня. 훗날 대적을 붙이시고 И потом в будущем, значит, враг будет 하나님을 представлен. 의지하고 이기는 방법을 배우도록 하기 위해서 그걸 주신 거예요. Давиду все это было дано для того, чтобы потом в будущем будет представлен Бог, то есть враг, чтобы он доверялся Богу и одерживал победу. 아주 약삭빠른 야곱을 하나님이 훈련시키는 것을 보세요. Вот посмотрите, как Бог тренировал, да, Иакова, такого хитрого, коварного, может. 야곱이 걸어가는 사람이면은요. Если бы Давид, да, то есть Иаков шел, человек был ходящим на своих двоих 라반은 ногах, 뛰어다니는 то 사람이에요. можно сказать про Лавана, что он был буквально 뛰어다니는 사람에게는요. 날아다니는 사람 붙여준다니까요. бегающим, да, и если человек бегает, то к нему потом представляется человек, который летает. 20년 동안 라반 집에서 훈련 받는 거 20년 То есть 동안. 20 лет он проходил вот эту тренировку, Иаков в доме 그리고 Лавана. 야곱의 육신적인 성품을 벗겨내는 거잖아요. Это все для того, чтобы вот эти вот плотские какие-то вот качества были сняты с 그런데 다 Иакова. 벗겨지지 않아가지고 Но поскольку все еще не было 약복강에서 밤새도록 씨름하잖아요. снято, да, он на реке Иаок всю ночь борется с ангелом. 자기를 부인하도록 만드시는 거예요. Это 자기를 для 부인. того, чтобы он мог отвергнуть себя.
누구든지 나를 따르려거든 кто хочет следовать за мной, 자기를 부인하고 отвергни себя, то есть 자기 откажись от 십자가를 себя, 지고 따르는 거예요. неси крест свой, 그러니까 следуй за мной. 구원을 받으면 Поэтому после спасения 자기를 부인하는 것부터 훈련 받는 мы 거예요. уже тренируемся, как научиться отвергнуть себя. 수도원에서 Когда в монастыре 후보자들을 모집을 하는 거예요. собирают вот этих будущих монахов, 100명이 딱 후보자가 모였는데 так 100 человек кандидатов собрались тут, 수도원장이 말합니다. и главный в монастыре говорит, 무를 딱 주면서 давая редьку, 무를 5개씩을 줘요. то по 5 редьки каждому дают, по 5 자, 이거를 редьки. 심으세요. Посадите это. 어떻게 해요? Как нужно сажать? 무 어떻게 심어요? 뿌리가 как 아래쪽으로 сажают? 가야 되겠죠? Корни, конечно, в 근데요. землю должно войти. 이렇게 심으래요. 거꾸로 심으래요. А кто-то, наоборот, сажает вершки, вершком. 전부 다 вниз. 5개 거꾸로 심으래요. Все 5. А он говорит, все 5 вы должны посадить вот эти вот наоборот. 그러니까 99명이요. И вот 99 전부 다 человек, 올바로 세우는 거, 올바로. они все поставили правильно. 근데 Вот так, 한 사람이요. как сказать, а один человек, 진짜로 거꾸로 이렇게 세우는 거예요. он по-настоящему как нужно посадил. 그 해에 수도원에 누가 들어갔을까요? И в этот год кто вошел в монастырь, попал в монастырь. 거꾸로 심은 사람만 들어갔어요. 다 탈락. То есть все разные были люди, да? То есть получается, что вошли только те, которые наоборот поставили. 원장이 이거 어떻게 심는지 몰랐을까요? Но как вы думаете, вот этот начальник монастыря не знал, как нужно сажать эту 원장이 редьку? 보고 싶은 건 뭐예요? Что он хотел увидеть на самом 당신 деле? 상식을 보고 싶은 게 사람들의 상식을 보고 싶은 것이 아니라 Он не хотел увидеть здравый смысл людей, 이해되지 а 않더라도 пусть это непонятно, 순종할 수 있는 но 사람인가를 보는 거예요. человек 순종 있는 사람. послушного он смотрел. Он 사람의 искал. 말도 순종을 안 하는데 무슨 하나님의 말을 순종을 하겠어요? То есть если человек не послушает словам человека, как может быть послушен Богу? 이해되는 일만 있다면, Если есть только понятные дела, 내 생각과 맞는 일만 то, 있다면 что элементарно мне это понятно, 그게 거기서 무슨 신앙의 성장이 ну 있어요? какой может быть там рост веры? 거기에 무슨 자기 부인이 있냐고요? Есть ли 자기를 там 부인하는 일이 있냐고요? отвержение самого себя? 그러니까 교회 안에 우리 모아두셨어요. Итак, Бог собрал нас всех в церкви. 이해가 됩니다, 안 됩니다 그러는데요. Говорят, это понятно, это непонятно. 누가 이해하라고 А 했냐고요? кто спросит, чтобы вы понимали? 하나님이 언제 이해하라 그랬어요? Бог когда требовал понятия от нас? 구원받기 전에는 이해할 필요 있지요. Да, может быть, до спасения было, хотелось что-то понять, 근데 구원받은 но 다음에는요. уже после спасения 순종하라고 했지 이해하라고 한 게 아니에요. требуется уже послушание, а не понимание от нас. 이해 안 돼도 순종하고 Если даже непонятно, мы 왜? послушаемся, 하나님 말씀은 틀리지 않으니까 потому что Слово Божие это истина. 말씀하신 대로 사는 거 일단은 Во-первых, ты живешь по сказанному Слову, 이해는 나중에 а понимание уже потом. 이해 안 되면은요. Если 주님 непонятно, 앞에 섰을 때 다 이해되겠죠 그때. когда уже предстанем перед Богом лицом к лицу, там будет все 하나님이 понятно. 그걸 원하는 거예요. Вот Богу это угодно. 근데 그게 안 되니까 Когда это не 교회 получается, 안에서 뭐가 생기는 в 거예요? церкви что может возникнуть? 계속 갈등 Без 생기는 거예요. конца вот 다툼 это 생기고 변론 конфликты, 생기고. раздоры, 그게 뭐예요? споры. Что? 아직 자기 부인에 이르지 못했기 때문에 Это говорит о том, что он не достиг отвержения самого себя, 아직도 자기 생각 붙잡고 살기 때문에 поскольку живет до сих пор, держась за свои мысли. 하나님 말씀에 순종하고 복종하는 것을 훈련시키는 거예요. Но тем самым Господь Бог учит через это, как быть, повиноваться Богу и тренирует нас. 솔직히 말하면 Если честно сказать, 구원 받았다. человек получил 그 다음에 спасение, 어떻게 살아요? а затем как он живет? 자기 생각대로 살잖아요. Живет так, как считает нужным. 손에 성경은 들었는데 В руках-то Библия, 눈으로는 성경은 보는데 глазами читает 모든 Библию, 일에 자기 생각대로 살잖아요. но во всех делах 살아왔던 대로 살잖아요. он живет так, как жил раньше, как он считает нужным. 그 훈련병 과정을 못 거치는 거예요. 지금 훈련을 통과를 못 하고 있어요. То есть он не является как бы солдатом, который проходит тренировку армейскую. Он не прошел эту 아니, 훈련 тренировку. 과정을 못 거치는데 무슨 주님의 일이 있겠어요? Если он не завершил этот процесс тренировки, какое Божье дело? 평생 훈련만 하다가 주님 만나겠어요? Всю жизнь только тренируясь, мы потом встретимся с Богом. 베드로도 Апостол Петр также 오랫동안 어부 생활한 거예요. долгое время был рыбаком. 자, 그 훈련이거든요. Это тренировка была для 그래서 него. 건져냈어요. И Бог его вызволяет. 그러니까 죽는 때까지 순교할 때까지 사람 낚는 어부 된 거잖아요. И до смерти, да, своей мученической смерти, он был ловцом человека. 모세는 왕자인데 А Моисей был сыном дочери 자기 фараона. 생각이 강한 Он 사람이잖아요. очень был тверд в своих мнениях. в своем 스스로 мнении. 자기 백성을 구원해 내려고 한 사람이거든요. Это тот человек, который сам своими силами хотел спасти свой народ. 자기 부인을 못 하는 거예요. Но он еще не мог отвергнуть себя. 다른 자기 민족들하고 다르잖아요. Он же отличался от своего народа. 애굽의 모든 학문에 통달한 사람이고 Тот человек, который освоил все науки египетские. 왕자 신분이에요. И у него был
такой статус был, 다른- он был сыном дочери фараона. 자기 민족들은 전부 노예 생활이잖아요. Остальные его сродники, они были рабами 그러니까 тогда. 자기가 특별한 사람이니까 구해내려고 하는 거예요, И 민족을. поэтому считал себя особым человеком, хотел спасти, вызволить свой народ сам. 생각은 좋았는데 Мысли-то были благородные, 결과는 살인자가 되는 а в 거예요. итоге он становится убийцей. 구원은커녕 살인자가 돼가지고 Не то, что 도망자가 спасение, 돼버리잖아요. став убийцей, потом пускается в бега. 그래서 미디안 광야에다가 40년 И 동안 Бог 두는 его 거예요. помещает в Медианскую пустыню, чтобы 40 лет он пас 여러분, 미디안 овец. 광야 40년 한번 생각해 Вы 보세요. представьте только вот на 40 лет жить в этой Медианской пустыне. 눈 뜨면 양 Открывай 몰고 глаза, 나가가지고 надо 양풀 идти, 뜯기고 пасти овец, 해지면은 양 몰고 кормить. 들어와서 집에 오고 При заходе солнца опять 40년 동안 그렇게 해서 этих овец. 40년. И 40 лет он вот так делал. 하나님이 40년 동안 뭐 하셨을까요? Что же Бог делал в течение 40 лет? Что он с ним делал? 모세에게 자기를 부인하는 것을 가르친 То 거예요. есть учил Моисея, чтобы он мог отвергнуть себя. 왜? 큰 일이 앞으로 큰 Почему 일을 맡겨야 впереди 되기 его 때문에 ждали великие дела, большое дело? 이스라엘을 구원하는 일을 맡겨야 Он должен 되는데 был спасти израильский народ. Вот 자기 это. 생각대로 하면 안 되거든요. А чтобы основываться на своих мыслях, этого не должно быть. 그래서 미디안 광야 40년이에요. Поэтому 40 лет ему было 왕자가 дано. 40년 동안 양치고 있다고 생각해 보세요. Представьте, что сын дочери фараона 40 лет должен пасти в Медианской 자, пустыне. 러시아어는요. На русском. 야이두 주어가 먼저 동사가 뒤에 와요. Сначала подлежащий, потом глагол идет, да? 히브리어는 Сказуемое. 거꾸로예요. А вот в еврейском языке наоборот 이두 идет. 야 이렇게 돼 있어요 순서가. Иду, я. Вот такой порядок у них. 보고 사트바릴. Бог сотворил. 근데 히브리어는요. А вот на еврейском 사트바릴 보그. сотворил Бог. 왜 그렇게 돼 있을까요? Почему такой 동사는 порядок? 사람의 행동을 나타내는 거예요. Потому что вот глагол показывает дела людские, да? 하나님은 우리가 행하는 가운데 모든 문제가 풀어지도록 돼 있는 거예요. И Бог сделает так, что 그렇게 сделал 계획하신 так, 거예요. запланировал, чтобы мы что-то делая, наши проблемы решались. 사람이 하나님의 뜻을 행하려고 하면은 Когда человек пытается исполнить волю 그러니까 Божью, 행하는 게 문제예요. то есть 구원받은 сначала, 다음에는. после спасения, это что-то делать 그러면은 надо. 모든 것들이 하나씩 둘씩 풀어지는 거예요. А потом постепенно одна-два проблемы, они решаются. 우리가 암송은 잘해요. Мы хорошо заучим наизусть. 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 더하시리라. Вот этот стих, да, ищите прежде всего Царствие Божие, правды Его, и тогда все 근데 어떻게 приложится 살아요? вам. А на самом деле как живем? 이 모든 문제가 풀어지면 Вот когда все это решится, 하나님의 나라와 하나님의 의를 찾겠대요. вот тогда я буду искать правды Божие, Царствие Его. 그게 육신적인 겁니다. Но это все 육신적인 거. плотское. 하나님은 먼저 하나님의 아, 나라와 Бог 그 говорит, 의를 구하라. Сначала ищите Царство Божие и правды 하나님 Его. 지금 어려운데요, 힘든데요. А Господь, мне сейчас трудно, очень тяжело. 그러니까 믿음으로 살라고 И 했잖아. поэтому же сказано, живите верою. 무슨 믿음이요? А какой верою? 하나님이 하신 말씀을 믿으라고요. То есть верить в Слово Божие. 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. То есть ищите прежде всего Царствие Божие и правды 그러면 Его. 나머지 필요한 것들은 채운다고 И 얘기를 тогда все 하셨잖아요. остальное приложится вам. 알고 외우면서도 그렇게 살지는 않거든요. Знаем, выучили наизусть, но так не живем. 자, 그래서 Поэтому 실질적으로 하나님 말씀에 순종하는 삶의 경험이 있었던 겁니다. у 다윗에게. Давида был вот этот опыт, когда реально в своей жизни он был послушен Слову Божьему и жил. 그리고 다윗에게는 믿음이 있었어요. И 믿음이 также 중요한 у 거예요. Давида была вера, это очень важно. 사무엘상 Первое царство, 26절, 17장 26절. 17 глава, 26 стих. 17 главе, 26 стих. «И сказал Давид людям, стоящим с ним, что сделает тому, кто убьет этого филистимлянина и снимет поношение с Израиля? Ибо кто этот необрезанный филистимлянин, что так поносит воинство Бога живого?» 자, 골리앗을 보고 말하는 겁니다. То есть он, обращаясь к Голиафу, говорит, 이 할례 없는 블레셋 사람이 누구간데? «Ибо кто этот необрезанный 할례 филистимлянин?» 없다. 하나님도 모르는 사람이다 그 말이에요. Необрезан тот, кто даже не знает о Боге. 값어치 없는 사람인 То есть 거예요. абсолютно не имеющий ценности. 이 할례 없는 사람이 누군데 도대체 사시는 살아계신 하나님의 군대를 모여가느냐? Кто этот необрезанный филистимлянин, что так поносит воинство Бога живого? 자, 하나님 얘기하고 있죠. Он говорит тут о Боге. 지금 골리앗이라는 큰 적이 있고 블레셋이라는 강한 적이 눈앞에 있는데 Вот в его глазах есть сильный враг Голиаф, и вот это воинство филистимское, 누구를 보고 있어요? а он на кого смотрит? 하나님을 보고 На 있어요. Бога взирает. 보이지 않는 하나님을 보고 Он 있다고요. видит невидимого 근데 Бога. 이스라엘 모든 사람들은 왜 두려웠어요? А почему же все израильтяне находились в страхе в этот момент? 모두가 골리앗만 보고 있어요. Потому что все смотрели только на Голиафа.
24절, 24 25절. и 25. «И все израильтяне, увидев этого человека, убегали от него и весьма боялись. И говорили израильтяне: видите этого выступающего человека? Он выступает, чтобы поносить Израиля. Если бы кто убил его, одарил бы того царь великим богатством, и дочь свою выдал бы за него, и дом отца его сделал бы свободным в Израиле». 골리앗은 40일 동안 이스라엘을 아침 저녁으로 모욕한 거예요. То есть оскорблял Израиль этот Голиаф 40 дней, утром и вечером. 당시에 이스라엘 사람들의 대화의 주제가 뭐였을까요? И вот в это время израильтяне о чем говорили, что была главной темой разговора у них? 골리앗. О Голиафе говорили. 40일 동안 나타난 골리앗 얘기만 하고 있는 거예요. 40 골리앗 дней 얘기만. появлялся этот Голиаф, и они только его обсуждали. 우리가 글자로 볼 때는 이 사람들 되게 어리석은 것 같죠. И когда мы читаем буквально, кажется, эти люди такие неразумные. 우리도 Но ведь 마찬가지예요. мы же тоже подобны 어떤 ему. 일이 있으면 그 일만 봐요. Когда что-то случается, мы смотрим только на это дело, 하나님이 안 а Бога не 보여버린다니까요. видим уже. 이것이 다윗하고 다른 사람들이 다른 점인 거예요. Вот как раз бы в этом отличие от Давида с другими людьми. 심지어 형들조차도 다윗을 잘 몰라요. Более того, даже братья его, они нехорошо знали о своем 그 брате. 28절 한번 В 봐보세요. 28 стихе. «И услышал Елиаф, старший брат Давида, что говорил он с людьми, и рассердился Елиаф на Давида и сказал: зачем ты сюда пришел, и на кого оставил немногих овец в тех пустыни? Я знаю высокомерие твое и дурное сердце твое. Ты пришел посмотреть на сражение». 형들은 다윗을 몰랐고 То есть братья не знали хорошо Давида. 이스라엘 모든 사람들 눈에는 골리앗만 보이고 하나님이 보이지 않아요. То есть в глазах всех израильтян был виден только Голиаф, Бог был невидим. 오직 다윗만 하나님을 보고 있는 И 거예요. только Давид видел Бога. 이게 신앙의 비결입니다. Вот он секрет веры. 다윗은 믿음으로 행하는 거예요. Давид поступал с верой. 보이지 않는 것은 믿음으로 행하는 Но 거거든요. когда вот невидимое, да, мы с верой тут поступаем, 자, с невидимым. 지금 팬데믹 상황이에요. Вот сейчас ситуация с пандемией, 세상과 사람들이 뭐만 보고 있어요? и люди, и весь мир на что смотрят сейчас? 팬데믹 Только, 상황만 보고 있어요. только на ситуации, 그러니까 связанную с этой 모든 пандемией. 것에 뭐 잘못되고 뭘 안 하고 못 하고 이유가 뭐예요? 팬데믹이 오로지 코로나 바이러스. И все причины, что получается, не получается, мы все это сводим только на коронавирус. 맞죠? Так ведь? 우리는 어때요? А что касается нас, а как мы? 이때 무엇을 봐야 됩니까? В это время на что мы должны смотреть? На что взирать? 보이지 않는 하나님이 보여야만 되는데 Должен быть виден только невидимый Бог. 하나님께 집중하세요. 코로나 바이러스 Поэтому 보지 давайте мы 말고 будем сосредотачиваться на Бога, а не на коронавирус смотреть. 하나님께 집중하면 Когда будем смотреть, концентрироваться на Боге, 하나님의 말씀이 생각날 것이고 тогда мы будем вспоминать Слово Бога, 하나님의 뜻을 이해하게 될 мы 것이고 будем понимать волю Его. 이 상황 코로나 상황 속에서도 내가 해야 될 일이 무엇인가가 명확하게 드러날 И четко я 거라고요. буду знать, что я смогу сделать в этот период пандемии. 근데 코로나 바이러스만 보면 А когда будем взирать только на коронавирус, 코로나 때문에 이것도 못하고 저것도 못하고 저것도 못하는 거 투성이. очень много будет того, что я не могу делать. Из-за короны я это не могу, и то не могу делать. 그러는 가운데 뒤로 물러가고 실족하는 사람이 생기는 И много 거예요. людей, которые из-за этого потом отступают назад и притыкаются. 자, 우리 신앙생활이라는 것은 Вот наша духовная жизнь, 눈에 보이는 것들 중심으로 하는 거 아닙니다. мы же сосредотачиваемся не на видимое, да, и движемся. 고린도 후서 5장 7절입니다. Давайте откроем 2 Коринфянам 5 глава 7 стих. 2 Коринфянам 5:7. Страница 222. «Ибо мы ходим верою, а не видением». 자, 믿음으로 행한다는 것은 Ходить верою. 보는 것으로 하지 않는다는 얘기예요. Это означает, что мы не основываемся на видимое. 그러니까 상황과 환경이나 사람 따라서 변화가 되는 것이 아니다 그 말이에요. Имеется в виду, что все меняется вне зависимости от человека, от окружающей среды, 보는 것으로 하지 않는다. а не 보이는 видим. 것으로 하지 않는다. То есть мы ходим, опираясь на невидимое. 거기 고린도서 4장에도 그랬어요. И в 4 главе тоже 우리의 написано, 돌아보는 것은 보이는 것이 아니요 보이지 않는 것이니 18 стихе, когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое. 보이지 않는 거예요. Невидимое. 그러니까 하나님의 말씀을 믿음으로써 보는 겁니다. 우리가 Поэтому с верой читаем Слово Божие. 다윗에게
문제가 모인 것이 아니고요. То есть Давид 골리앗이 видел 모인 것이 아니라 하나님이 모인 не 거예요. проблему, он видел не Голиафа, он видел только Бога. 이렇게 자기 하나님을 아는 백성은 용맹할 것이라고 다니엘서에 나와 있거든요. И в Данииле написано, что народ, знающий Бога, будет храбрым и смелым. 가나안을 정복할 때도 И когда было завоевание Ханаана, 정탐꾼 12명이 간 거예요. 12 соглядатаев туда попали. 10명의 정탐꾼이 뭐라 그래요? И как докладывали 10 соглядатаев, 하나님이 말씀하신 대로 그 땅이 정말 да, действительно, эта 좋더라. земля хороша, как Бог говорил. 그런데 Но 뭐가 있어요? что там еще было? 안악자손이 있대. были 안악자손. вот эти 거인족들이 있대요. великаны там были, потомки Анака. 그 들어가면 큰일 난대요. 우리 이거- 다 망하게 생겼대요. Мы не должны туда попасть, иначе всем погибнем. 근데 여호수아와 갈렙은 달랐잖아요. Но Иосиф и Халев, то есть Иисус Навин и Халев по-другому 그러니까 говорили. 10명은요 눈에 보이는 것으로 판단을 한 거예요. То есть 10 человек судили по видимому, да, то, 근데 что они видели. 여호수아와 갈렙은 하나님의 말씀을 기억한 거예요. 하나님의 말씀. Но Иисус Навин и Халев, они помнили слова Бога. 너희가 발로 밟는 땅을 너희에게 주리라고 하나님이 Что 말씀을 하셨거든요. Бог ведь сказал, я дам вам ту землю, на которой ступит ваша нога. 갈렙이 뭐라 그래요? И Халев что говорит? 그들은 우리의 밥이라. Что они пища для нас, корм для нас. 그들은 우리 밥이라고 얘기를 Он 했어요. говорит, что они для нас корм пили, 왜요? пища. Почему? 하나님의 말씀으로 행했기 때문에 그런 거예요. Потому что он поступал по Слову Божьему. 자, 그래서 우리가 поэтому- 신앙생활을 할 때에 Когда мы живем христианской жизнью, 올바른 삶을 살아가려면은요. чтобы жить правильной жизнью, 눈에 보이는 사람들, когда мы видим людей, видим их нашим 우리를 глазам, 둘러싸고 있는 환경들, либо на окружение наше, то, что 우리를 둘러싸고 있는 세상의 생각들 на всякие мирские мысли, которые нас окружают, 그런 거 다 치우고요. все это уберем. 하나님이 뭐라고 말씀하셨느냐 우리에게 А что же Бог говорил нам? 무엇을 약속하셨고 Что Он обещал 우리가 нам? 이 세상에 사는 동안 무엇 하기를 원하시는가 Что Ему угодно, чтобы мы делали, живя в этой жизни, в 이걸 этом мире? 바라보고 붙잡아야 되는 Вот 거예요. нужно взирать на это и держаться. 그 다음에 다윗이 쓰는 무기가 있어요. И было орудие, которое использовал Давид. Да? 다윗이 내가 사자와 곰의 손에서 양새끼를 지켜냈다, 건져냈다. Когда Давид говорил о том, что избавлял из пасти овец, львов и медведиц, вот этих 그러니까 овец, 이 할례 없는 자도 이길 수 있다고 얘기를 и 하잖아요, он говорит, 사울에게. что мы этих вот необрезанных, да, Саул, он говорит, что этих необрезанных мы можем победить. 사울이 자기 갑옷 딱 주고 입히고요. И Саул дает ему свою броню, надевает на 자기 투구 Давида, 머리에 одевает 씌우고 자기 칼 주고 창 주고 шлем, надевает на голову и дает меч свой 어때요? Давиду. И 다윗이 불편해요. 자기에게 안 맞는 옷이에요, это 이게. неудобно была одежда для Давида, она не подходила ему. 다윗은 어떤 무기가 익숙해요? А для него какая привычна? 평상시에 자기가 орудие? 양을 орудие. 치면서 사용했던 막대기, 물매, Это посох, вот эти камни, вот это проща, который он использовал, когда он пас овец. 사무엘상 17장 17 глава, 38절에서 с 40절입니다. 38 по 40 стих читаем. «И одел Саул Давида в свои одежды, и возложил на голову его метный шлем, и надел на него броню, и опоясался Давид мечом его сверх одежды, и начал ходить, ибо не привык к такому вооружению. Потом сказал Давид Саулу: я не могу ходить в этом, я не привык. И снял Давид все это с себя, и взял посох свой в руку свою, и выбрал себе 5 гладких камней из ручья, и положил их в пастушескую сумку, которая была с ним, и сумкой, и с прощой в руке своей выступил против филистимлянина». 여기서 우리가 한 가지 알 수 있는 게 있는데 Вот что мы можем узнать здесь одно? 주님이 우리를 사용하실 때에 Когда Бог использует нас, 내가 잘 활용할 수 있는 것을 가지고 쓰시는 거예요. Он использует нас на основе того, что я могу хорошо использовать. 영적인 전쟁에서 각 사람에게 주신 달란트가 다르고 은사가 다른 거예요. В этой духовной войне каждому человеку даются разные таланты, разные дары. 사울의 투구와 칼은 다윗에게는 전혀 익숙하지 않은 거예요. То есть вот эта броня и шлем Саула абсолютно были непривычны для Давида. 다윗이 잘하는 게 뭐예요? А что Давид хорошо справлялся с чем? 하프를 켜는 거 잘하잖아요. Вот когда он хорошо играл на этом органе, можем сказать, на гусле хорошо играл. 그다음에 물맷돌 던지는 на 거는 арфе, то есть, и затем он хорошо умел кидать камни. 평상시에 연습하고 아주 익숙한 То 거예요. есть всю жизнь он тренировался, очень для него это был мастерски освоил это. 양들 보호하기 위해서 평소에 필요한 것들을 준비를 했을 거예요. 잘 훈련했을 То 거예요. есть хорошо он подготовил для того, чтобы защищать своих овец, он был натренирован хорошо.
искусен был в этом. 사도행전에 искусным. 도르가라는 사람 나와요. В книге 다비다. Деяний есть речь о Тавифе, да, серной. 바느질을 아주 잘하는 Она 사람이야. прекрасно шила одежду. 뭐 했어요? То есть что она делала? 힘든 사람들에게 옷을 지어줬잖아요. Она шила одежду для других людей, нуждающихся. 사사 삼갈은 소 모는 막대기 가지고 А 싸웠어요. вот Самгар был, да, в книге Судей описывается, когда он с помощью волоева рожна сражался с 평소에 животными. 소 가지고 농사 지었던 거예요. То есть он всегда земледелием занимался с этим помощью волов. 그러니까 막대기, 소 모는 막대기는 아주 익숙하거든요. И для него вот это вот пруд, наверное, да, которым он управлял этими 그래서 그 волами, был 막대기로 очень 600명 죽이잖아요. привычен. 하나님께 영광 И с 돌립니다. помощью этого волоева рожна он убивает 600 человек, тем самым прославил Бога. 모세도 손에 врагов. 지팡이 가지고 있었어요. И 지팡이 Моисея тоже в 막대기. руках был всегда вот этот посох. 미디안 광야에서 양치던 막대기일 Это 거예요. с 아마. помощью, скорее всего, этого посоха он пас овец в Медиамской 이걸로 пустыне. 여러 가지 일들을 해내잖아요. И с помощью этого посоха много что он делает потом. 사무엘상 17장 49절 В 보시면은 17 главе 49 стихе. «И опустил Давид руку свою в сумку, и взял оттуда камень, и бросил из пращи, и поразил филистимлянина в лоб, так что камень вонзился в лоб его, и он упал лицом на землю». 물맷돌을 던져가지고 이마에 돌이 박혀서 죽은 То 거예요. есть он поразил этого филистимлянина в лоб, когда он бросил из пращи камень. 재미있는 사실이 있는데 Есть удивительный факт. 당시에 블레셋 사람의 투구가요. Вот это раньше, вот этот 아니, шлем у филистимлян, 골리앗이 투구를 썼는데 왜 여기가 박혀요? вот этот Голиаф был в шлеме, а почему же именно в лоб попал этот камень? 그때 블레셋의 투구가 이렇게 생긴 거예요. Вот именно шлем у 철로 филистимлян, 생겼는 이렇게 생겨가지고 из 쓰면은 железа. 여기 이렇게 이마가 보이는 거 이렇게. и вот этот лоб был открыт у них. 그래서 이 사건 이후에요. И после этого события, 블레셋 투구가 바뀌었어요. то есть вот этот шлем у филистимлян поменялся. 어떻게 바뀌었을까요? Как теперь поменялся? 이마를 보호하는 것이 중간에 하나가 이렇게 생긴 То 거예요. есть появилась вот эта защита, да, на лбе, чтобы был лоб защищен. 그래서 그때 더 옛날 거 보면은 이마 보호대가 없고 나중 거 보면은 이마 딱 보호하는 것이 생긴 То 거예요. есть если более древний посмотреть на шлемы, да, там не было защиты для лба, а потом уже появилась защита в этом для лба. 그리고 더 놀라운 것은 Но что более удивительно, 엘라 골짜기에서 это в этой долине дуба 거인의 스켈렛이 이렇게 딱 нашли, 발견되는. обнаружили скелет какого-то великана. 근데 뭐가 있어요? И что там было? 여기 이마에 돌이 딱 박혀 있는 На 것이 лбу обнаружили камень, который вонзился в 딱 этот 그 엘라 лоб. 골짜기에서 나온 거예요. Именно в этой долине дуба. 뭐 엘라. 우리가 그 골리앗의 것이라고 이해할 수 있어요. И можно сказать, что это как раз скелет принадлежал Голиафу. 자, 근데 제가 하고 싶은 얘기는 Но что я хочу сказать? 자기에게 익숙한 무기잖아요. Вот это орудие было привычным для него. 물맷돌을 Вот эти камни. 하나님의 말씀이라고 한번 생각을 Давайте 해봐요. представим, что вот это вот камни и есть Слово Божие. 그러면 교훈이 됩니다. И тогда мы получим урок. 예수님이 마귀의 시험을 이겼는데 Вот когда Иисус, да, победил вот эти вот искушения дьявола, 기록되었으되 сатаны, 기록되었으되 и он все время говорил, как написано, как написано. 말씀으로 물리치죠. То есть с помощью он смог вот это выстоять. 우리가 시험과 어려움을 당할 때도 마찬가지죠. Вот то же самое, когда у нас есть трудности, испытания. 계시록 12장 11절에 보면은 Откровение 12:11. 우리가 마귀하고 싸울 때에 Когда мы сражаемся с дьяволом, 예수님의 피, благодаря крови Иисуса Христа 형제들의 증거하는 말씀, и свидетельство, то есть словом свидетельства братьев, 그리고 죽기를 각오하고 싸우는 거, 요 세 가지가 무기라고 и 했거든요. когда сражаемся до смерти, да, вот это есть три оружия. 그래서 증거하는 말씀이 거기에가 들어가는 И 거예요. туда входит слово для свидетельствования. 자, 물맷돌 5개예요. 물맷돌 5 5개. было, да, этих камней. 5 было. 성경에 5이라는 숫자가 В Библии цифра 5, 부정적으로 쓰이면 죄를 말아요. если в негативном плане используют, здесь речь идет о грехе. 긍정적으로 말하면 아, вот- 은혜를 말해요. В позитивном смысле речь идет о благодати, цифра 5. 부자가 내 형제 5이 있으니 Когда богач говорит, что у меня есть 5 братьев, 그 5이 누구? 죄인 5이에요. то есть 죄인 5 5. братьев, это были грешники, братья его, да? 사마리아 여인이 뭐라 그래요? А самарянка что 내 говорила? 남편 5이 있었으니 Что было у меня 5 мужей. 뭐, То 죄잖아요, есть 죄. это же грех опять связано. 근데요. Но 떡 5개. 5 хлебов, 그럼 뭐예요? тогда что имеется в виду? 사람들을 먹이는 은혜가 되는 거잖아요. Это же 이게. благодать, когда были накормлены люди через это. 네가 남을 가르치기 위해서 깨달은 마음으로 5마디 말을 하는 것이 방언하는 것보다 낫다 그랬잖아요. И Павел говорит, что лучше 5 понятных слов сказать, чем 1000 на незнакомом языке. 깨달은 마음으로 5마디 말. 5
5 이게 은혜잖아요, разумных 은혜. слов, да, это уже 이게 방언보다 благодать. 나은 거예요. Это лучше, чем говорить на языках. 그러니까 성경 읽고서 내가 깨달은 거, 알게 된 것 5마디 말하는 것이 방언하는 것보다 100배 나은 거예요. И 성경 поэтому, 이렇게 если 말하고 даже 있어요. читая 5 слов, да, то есть читая Библию, когда я хотя бы 5 разумных слов для себя обнаружу, это лучше, чем говорить 1000 слов на 근데 незнакомом языке. 사람들이 거꾸로 이해를 하는 А 거예요. люди неправильно понимают. 방언의 은사가 나타난 것이 더 신령하다고 생각을 하는 Они 거예요. считают, что более духовно, когда у тебя проявляется дар говорения на языках. 왜 그럴까요? Почему так происходит? 하나님 말씀에 주의하지 않으니까 그런 현상이 나오는 거예요. Это происходит в результате того, что люди невнимательны к Слову Божьему. 그래서 이사야 성경 9장에도요. И также в Исаии 9 главе 예수님에 대해서 говорится об Иисусе Христе, 기묘자라 모사라 전능하신 하나님이라 что говорится, что чудный Отец крепкий, Бог вечности, 영존하신 아버지라 평강의 왕이라 князь мира, да? Вот так говорится о младенце. 5개로 얘기하죠. То есть 5개. там приводится 5 우리에게 어떤 характеристик. 은혜를 가져다 주시는 분인가 이 얘기를 하는 То есть 거예요. говорится о том, что Иисус какую благодать нам даст. 자, 우리가 그러면은 평소에 Хорошо, вот мы обычные дни, 전도할 때에 когда благовествуем, 혹은 신앙생활에 하면서 교제할 때에 либо когда идет общение насчет о жизни нашей, 뭐가 필요하죠? что требуется здесь? 물맷돌 5개가 필요해요. Вот как раз 물맷돌 требуется 5개. 5 вот этих гладких камней. 제가 처음에 В 전도할 начале, 때에 вот когда я вначале проповедовал, 성경을 다 잘 알지 못해요. я тогда еще не знал хорошо 정말로 Библию. 성경 아는 것은 적어요. Да, действительно, тогда мало знал из Библии. 근데요, 확실하게 아는 말씀들 Но 있잖아요. ведь есть слова, которые ты четко знаешь, 뭐 уверен, 다른 물맷돌이 없으니까. но поскольку других камней у тебя нет, 그러니까 늘 쓰던 거 잘하는 거 그거 딱 얘기하잖아요. и когда ты всегда хорошо уверен в чем-то, да, часто используешь, что вот это говоришь людям, 아는 거니까 자신 있게 딱 얘기하죠. ты знаешь, ты уже уверенно это говоришь, 그러면은 그 영혼이 딱 거꾸로지는 거예요. и тогда та душа будет низвергнута. 허, 재밌던데요. Вот интересно 어이, было. 그 성경만 딱 가지고 얘기하면 그 사람이 탁 꼬꾸라지는 거예요. Вот только это местописание из Библии говорю, этот человек оказывается низвергнутым. 예를 들면 Например, 교회를 다니는데 человек ходит в церковь, 착하게 사는데 живет порядочной жизнью, 구원은 доброй, 안 받았어요. но не получил спасения. 그러면 제가 성경 지식이 부족하니까 Ну, поскольку не хватало библейских знаний, 성경에서 그런 사람 하나 찾아요. я нахожу такого человека, подобного из Библии. 사도행전에 고넬료 나와요. 고넬료. В Деянии речь идет о Корнилии. 항상 하나님께 기도하고 많은 사람에게 구제하고 온 가족이 하나님을 섬기고 То есть он всегда молился Богу, помогал нуждающимся людям, вся семья служила Богу. 요즘 교회 다니는 사람 중에서 그보다 더 나은 사람 없거든요. Ну, 대부분. большинство людей там вряд ли достигнут таких параметров, как у Корнилия на тот момент, 자, да? 고넬료가 И вот Корнилий, 당신이 고넬료보다 더 낫다고 생각하십니까? 하나님 믿고 вот я считаю, вот вы уверовали Богу, считаете ли вы себя лучше Корнилия, говорю? 그러면 대부분의 사람이 뭐라 И 그래요? большинство людей как отвечают? 그건 아니죠. 그래. 그건 Ну, 아니죠. это-то нет, 내가 하나님을 конечно. 믿지만 그건 고넬료만큼은 안 된대요. Да, я говорю, да, я верую в Бога, но такого уровня, как у Корнилия, еще не достиг. 그러면 어떻게 생각하세요? Ну хорошо, тогда как вы 이 считаете? 고넬료가 거듭난 구원받은 사람일까요? 아닐까요? Этот Корнилий был спасенным человеком, либо нет на тот момент? 구원받았겠지요. Он 그래요. говорит, ну, конечно, наверное, был спасен. 성경 제대로 안 읽으니까. Но поскольку как следует человек не читает Библию, 근데 но ведь 뒤쪽에 потом далее, 10장 11장에 나오잖아요. в 10-11 главах написано, 2장에 걸쳐서 고넬료 얘기를 то 하는데 есть две главы были посвящены рассказу о Корнилии. 베드로를 청해 Был 가지고 приглашен Петр, 구원 얻을 말씀을 들으라고 했잖아요. чтобы они услышали от него слова ко спасению. 자, 제가 그 성경 딱 펴주면서 Я открываю это местописание. 자, 구원 받았어요, 안 받았어요? Итак, он получил спасение, был спасен или нет? 논리적으로 이 고넬료가 구원을 안 받은 상태라면 Если логически рассуждать, если, допустим, на тот момент Корнилий не был спасен, 고넬료보다 못한 당신은 구원 받았을까요, 안 а вот 받았을까요? вы считаете себя хуже Корнилия, да, вы спасенный человек или нет тогда? 당연히 안 받았지요. Естественно, не 대답 안 하는 получили. 사람도 있고 고개 끄덕이고 이해됐다는 사람도 있거든요. То есть люди, которые не отвечали, кто-то качал головой, а кто-то соглашался. 교회 안에 구원 얻지 않은 믿음을 가지고 있는 사람이 아주 많단 То 말이에요. есть я хочу сказать, что в церкви очень много людей, которые 이게- имеют неспасенную веру. 이게 누가 저한테 가르쳐 준 것도 То 아니에요. есть никто это меня не учил. 그냥 제가 사도행전 보면서 아 이렇구나 하고 기억을 하고 있었고 이제 전도를 할 때 하여튼 기도하고 말씀 전하는데 이게 생각나서 이 말을 한 거예요. 그랬더니 사람이
자기 구원 안 받은 거 딱 인정하더라 그 말이에요. То есть я сам, читая Библию, я понял, в чем там суть, да и когда мне пришлось благовествовать, я видел, что человек не спасенный, приводил пример о Корнилии, и тот человек соглашался. 생각하게 하잖아요 이게. Чтобы человек 그러니까 задумался, вот этот эпизод 이게요 говорит нам. 지금까지 제가 잘 쓰는 물맷돌이에요. 지금까지도 Вот 잘 до 쓰고 сих пор 있어요. я хорошо, успешно использую вот эти вот камни с 그리고 прощой. 요 말씀 하면은 쓰러지는 사람 많더라고요. Очень много людей оказались низвергнуты после того, как я говорил этот пример. 이건 사울의 갑옷이 아니고 저한테 다윗의 물맷돌인 거예요. То есть это считаю, что это не броня и меч Саула, а являются камни Давида для меня. 그러니까 물맷돌이 아닌 걸로 싸우려고 하니까 전도가 안 되는 거예요. Почему у нас не получается благовествовать? Потому что мы не используем вот эти вот камни. 주일에 성경 한 구절씩 외우잖아요. В воскресенье мы заучим новые стихи. 대부분이 안 외우고 오거든요. Большинство, 대부분이. я вижу, не выучили, приходят. 아니, 소식지에 적어져 있는데 그거 왜 외우겠어요? А если тут написано, зачем мне учить? Могу 그냥 당연히 안 외우는 건 당연한 것이고 Ну, считаю, что это естественно, я не буду учить, 누가 그거 안 заморачиваться. 외운다고 해서 누가 교회에서 책망하는 사람도 없고 타다는 사람도 없고 Никто не будет цепляться, никто не будет ругать за то, что ты не выучил в церкви. 작은 일에 충성되지 않았고요. Это значит, человек не был верен в малом. 자기한테 익숙한 물맷돌을 아예 만들질 않는 거예요. Вот, то есть он не делал для себя вот это привычное для него оружие. 물맷돌이 없는데 орудие. 뭘로 싸우려고요? Если нет этих камней, с чем собирается сражаться? 뭘로 전도요? С помощью чего благовествовать людям? 입으로만 그냥 말씀 들어요, 구원 받아야 돼요. 그럼 구원 받습니까? Если устами вы только говорили, слушайте слово, получите спасение. И что, получали спасение? 그리고 누가 순순히 나와서 말씀 듣든가요? И кто действительно чисто сердце приходил и слушал? 온갖 자기 지식과 좋은 말 다 한다고 해서 그 사람이 교회에 나오든가요? Или от того, что все свои знания выпалили ему, говорили хорошие слова, и после этого человек пришел в церковь? 다윗이 물맷돌을 휙 하고 던지니까요. Когда Давид выпустил вот эти камни из пращи, 하나님이 뭐 하셨을까요? что Бог делал в этот момент? 돌멩이하고 같이 그냥 앞으로 달려가 버린 거예요. Вместе с камнем Господь Бог просто побежал. 아이 다윗이 이거 던져가지고 물맷돌을 맞았다고 이게 머리에 박힐 만큼 힘이 세겠냐고요. 생각해 Неужели, 보세요. ну, сами подумайте, если неужели у Давида была такая сила, что он пустит камень, и он попадет в лоб, и этот Голиаф умрет? 물맷돌 던지니까 그냥 하나님이 뒤에서 힘껏 꽉 밀어준 거 Нет, 아니겠어요? когда он пустил эти камни, Бог силой сзади поддерживал, толкал эти камни. 물맷돌을 쓸 때 그렇게 되는 거예요. Но 물맷돌을 쓸 это 때에. будет только когда будем использовать эти 근데 камни. 자기 무기 안 만들어요. Но когда мы свои орудия не делаем, 전도할 때 어떤 물맷돌 쓰세요? какие камни из пращи вы используете, когда идете благовествовать? 여지껏 구원받은 지가 언젠데 물맷돌 하나도 없어요? А если уже давно получили спасение, до сих пор нет этой пращи с камнями, 자, 회개하세요. покаяться 돌이키세요. нужно, 하나님 앞에서. раскаяться, обратиться. 무슨 전쟁이요 그렇게 해가지고. С таким образом, как мы можем воевать? 말이 그렇지 일주일에 하나예요. 성경 구절 외우는 거 딱 하나 일주일에. Я вам говорю, только один новый стих нужно заучить каждое 여러분 근데 воскресенье. 작은 것이 모여가지고 큰 것이 되는 거라니까요. Но когда вот это малое собирается, накапливается, потом превращается в большое. 하나하나씩 외운 것이 나중에 보면은요 중요한 것들 엄청나게 외워가지고 있는 거예요. 암송. Когда постепенно ты заучишь вроде маленькие стихи, да, а потом это превращается в большое, ты, оказывается, ты много чего заучил. 뒤에 활을 가지고 있는데 전통에 화살이 가득해야 쏠 거 아니에요. То есть должен быть вот этот колчан наполнен стрелами, чтобы в войне выпускать эти 마귀는 стрелы. 우리를 향해서 계속해서 불화살 날리는데 Вот дьявол в нашу сторону без конца посылает эти огненные стрелы. 아이고 딱 화살을 뽑아가지고 쏠라고 봤더니 여기가 잡히는 게 아무것도 없어요. Ты хочешь вынуть из колчана стрелу и выстрелить, но там ничего нет, не зацепиться. 어떻게 이겨요? Как можно победить? 자, 그래서 Поэтому, 자신에게 익숙한 말씀을 던지면 если будем бросать привычные для нас слова, то есть 주님이 хорошо усвоенные, 힘을 더하시는 거고 тогда Бог добавляет силу свою, 그리고 이 прибавляет. 성경 속에는요 И в этой Библии 우리가 사용할 수 있는 물맷돌이 차고 넘쳐요. просто переполнено вот эти вот пращи с камнями, которые мы можем использовать. 사람의 지혜로 하면은 백전백패입니다. 무조건 집니다. Если с помощью только человеческой мудрости мы будем 100 раз сражаться, 100 раз терпеть поражение. 자, 그다음에 우리가 И еще мы 우리의 인생 중에 в нашей жизни 골리앗이 나타날 때가 있어요. бывает так, что появляется вот такой Голиаф. 자, 키가 3m. 3 метра роста. 이게 이제 갑옷이 한 57kg쯤 돼요. 57 килограмм, только броня его, да, весила, 57 килограммов. 갑옷 무게가 적어졌잖아요. Тут вес брони указан. 뭐 몇 세겔이라고 돼 있죠. Несколько секелей, 5천 세겔인가요? 1500, да, 자, вес его. 거기 17장 В 17 главе, 또
어디 나와 있습니까? 몇 세겔이라고 나와 있는데 갑자기 Кто 안 нашел 보인다. сразу это место, сколько весило 자, его? 거기 앞쪽에 17장 앞쪽에 보면은요. То есть перед 17 главой, 5천 세겔이라고 나와 있죠. 5절에 в 17 17장 главе, 5절에 в 5 5천 стихе 세겔. написано, что это 5000 сиклей меди, 그 한 세겔이요. а 1 сикль 11.42g이에요. это 11,4 грамма, десятых грамма. 곱하기 А еще умножить 5천 하면은요. на 5000, 대략 57kg. примерно 57 кило. 그리고 창도 600세겔 곱하기 11.42 하면 약 한 7kg 정도 될 И 거예요. медный щит также там 7 килограмм примерно весил. 자, 엄청난 무장을 하고 То 있잖아요. есть сильно был вооруженный он. 근데 인생 중에요. 언제든지 골리앗이 나타날 수가 И 있는데 мы должны помнить, что в нашей жизни всегда может появиться своеобразный Голиаф, 40일 동안 나타났다. а тут он 40 дней появлялся 성경에서 утром и вечером. 40은요. 고난의 숫자입니다. 고난의 В 숫자. Библии слово цифра 40 – это цифра страданий. 그래서 우리 앞에 골리앗이 나타날 때에 우리가 고난 받을 때가 있단 말이에요. То есть, когда мы говорим, что перед нами появился Голиаф, это означает, что мы проходим как раз процесс есть страданий, 근데 돌 맞아 трудностей. 죽었잖아요. И вот он был убит камнем. 이 돌이 하나님의 말씀, 공의와 심판을 가리키는 Но 거예요. этот камень говорит о Слове Божьем, о справедливости, о суде Божьем. 이 블레셋 사람이 누구 간데? И кто этот филистимлянин? 자, 이렇게 생각해야 돼. 맞아요. Нужно вот так размышлять, и это будет правильно. 이 고난이 뭔데 도대체? То есть, что это за страдание у меня 나한테 сейчас? 하나님 계시고 하나님이 함께 하시고 Да. 이 고난 정도 이것이 뭔데? И что ты, это страдание, это трудность, когда у меня есть Бог, есть Слово Его? 이렇게 생각하는 게 Это 정상이에요. будет нормально так рассуждать. 보통 하나님께 쓰임 받는 사람은요. Обычный человек, использованный Богом, 내가 누구 간데 이렇게 자기를 낮춰요. он должен себя смирять, говорить, кто я? 자, 근데 골리앗은 어떻게 하고 А 있어요? вот Голиаф как 여호와가 поступал? 누구 간데 하나님이 누구 간데 그렇게 하고 Кто 있어요. такой Господь, кто такой Бог, говорит. 그렇게 하니까 거꾸로지는 И 거잖아요. поэтому был низвергнут. 그래서 전쟁터에는 다윗과 골리앗이 있는데 И в этом сражении был Голиаф, был Давид. 우리 인생은요. А в нашей жизни 거듭난 사람의 인생은 людей, рожденных свыше, 놀이터가 아니고 전쟁터인 거예요. мы понимаем, что 전쟁터. эта жизнь не игровая площадка, это место 영적인 сражений, 전투라고요. духовной войны. 그런데 신앙생활을 전투로 이해하지 않아요, 사람들이. Но люди почему-то не воспринимают духовную жизнь как место сражения. 보이지 않는 마귀와 귀신들과 싸움이라고 생각을 안 하는 거예요. Не думай, что идет сражение с невидимым дьяволом, с сатаною. 근데 전쟁은 여기 17장 47절에 하나님께 속한 거예요. Но тут в 47 стихе написано, что эта война принадлежит Богу. 항상 세상에 전쟁이 있는 것처럼 Вот так же, как в этом мире есть всегда войны. 욥기 7장에도 그렇게 돼 있어요. И в книге Иова 7 главе тоже. 세상에 있는 인생에게는 전쟁이 있지 않느냐? Разве нет войн, да, в этой жизни, в этом мире? 우리가 세상을 살아갈 때 어려운 일이라는 것은 항상 있는 거잖아요. То, живя в этом мире, у нас всегда есть эти трудности, 여러 가지 어려운 문제들이 늘 있는 거예요. проблемы всякие трудные, есть. 세상 они. 사람들에게도 있고 그리스도인들에게도 있는 거 아니, 당연한 거예요. Не только у людей этих мирских, но также и христиан, это естественно. 예를 들면 학교 갔더니 Например, пошли в учебное заведение. 진화론이라는 잘못된 사상을 만나요. 골리앗입니다, В 이게. школе дети встречаются с неправильной вот этой идеологией эволюции Дарвина, да, это тоже своеобразный Голиаф. 텔레비 켜니까 Включая телевизор, 반성경적인 것 생각들이 또 나와요. 이거 골리앗이에요. нам внушают, дают какие-то мысли, которые идут против Библии. Это тоже Голиаф. 그래서 기록되었으되라는 말씀으로 이겨야 되는 거예요. Поэтому нам нужно побеждать этими словами, как написано. 고난이라는 큰 골리앗을 만날 때가 있는데 Когда мы встречаемся с огромной трудностью в виде Голиафа, 그때도 물맷돌 던져야 돼요. и тогда 기록되었으되 нужно кидать камни, говорить, как написано. 유혹이라는 골리앗을 만날 때도 Или встречаемся со всякими искушениями в виде Голиафа. 돈과 쾌락이라는 골리앗을 만날 때도 Встречаемся с Голиафом в виде денег, развлечений. 자식 문제라는 골리앗을 만날 И 때도 также встречаемся с Голиафом в виде проблем с детьми. 다른 사람들과 갈등하고 다투는 문제, 이 골리앗을 만날 때도 Тоже бывает в нашей жизни всякие конфликты с другими людьми, раздоры. Это тоже Голиаф. 항상 기도하고 낭망하지 말고 Но всегда должны молиться, не унывать, 오직 믿음과 기록된 말씀으로 이기는 а 거예요. будем побеждать только с помощью молитвы и написанного слова. 그래서 우리가 인생 중에 여러 종류의 골리앗을 만나게 돼 Итак, мы 있습니다. встречаемся с разными Голиафами в нашей жизни. 자, 그런데 이스라엘에는 Но для Израиля 다윗 한 사람이 있었던 거예요. 다윗 한 был 사람. один человек, Давид.
다윗은 в Израиле был. 많은 사람들이 하나님 알게 되기를 원했어요. И он хотел, чтобы многие люди познали Бога. 17장 46절 47절입니다. 46절에서 49절입니다. 46 по 49 стих прочитаем, 17 главы. 46 по 49. «Ныне предаст тебя Господь в руку мою, и я убью тебя, и сниму с тебя голову мою, и отдам трупы войска филистимского птицам небесным и зверям земным, и узнает вся земля, что есть Бог в Израиле, и узнает весь этот сон, что не мечом и копьем спасает Господь, ибо это война Господа, и Он предаст вас в руки наши». Когда филистимлянин поднялся и стал подходить и приближаться навстречу Давиду, Давид поспешно побежал к строю навстречу филистимлянину. И опустил Давид руку свою в сумку, и взял оттуда камень, и бросил из пращи, и поразил филистимлянина в лоб, так что камень возился в лоб его, и он упал лицом на землю. 골리앗에게서 이기는 것만이 목적이 아닌 거예요, То 다윗은. есть у Давида была не только цель, да, чтобы победить Голиафа. 골리앗과 전쟁에서 이긴다는 것을 확신을 했는데 Он был уверен, что он победит в этой войне с Голиафом. 골리앗을 이기는 목적이 따로 있는 거예요. Но была еще другая цель. Почему он должен победить Голиафа? 온 땅으로 이스라엘에 하나님이 계신 줄을 알게 하겠다 그 То 말이에요. есть 온 он 땅으로. хотел, чтобы вся земля узнала, что есть Бог в Израиле. 골리앗과의 전쟁을 통해서 사람들이 하나님 계신 줄 알게 되기를 원했던 То 거예요. есть он хотел, чтобы через эту победу над Голиафом весь мир узнал, чтобы вся земля узнала, что есть в Израиле 이것이 Бог. 다윗의 간절한 Это 소원입니다. было искреннее желание Давида. 하나님의 이름이 높임받기를 원한 거예요. Он хотел, чтобы имя Бога было вознесено. 이스라엘의 하나님이 진짜 하나님이라는 걸 알려주고 싶었던 То есть он 거거든요. так хотел, чтобы знали, что Бог в Израиле – это настоящий Бог. 그래서 물매와 돌로 블레셋 사람을 이기고 И так он побеждает это филистимлянин с помощью пращи и камней, 이겼다 그랬죠. и он действительно побеждает. 자, 우리 그리스도인이 가진 생명은 무슨 생명? Вот какой жизнью мы сейчас обладаем, христиане? 구원 받을 때에 Когда получали спасение, 성령이 우리에게 오시는데 Дух Святой к нам приходит, 새 생명인데 это новая жизнь, 이건 да? 이기는 생명이라는 거 아십니까? Но 이기는 знаете ли вы, 생명. что эта жизнь уже побеждающая? 이기는 생명이 들어와 있는 거예요. То есть к нам вошла жизнь побеждающая. 요셉이 보디발 아내의 유혹을 이겼잖아요. Вот как раз Иосиф, да, противостоял или победил вот это искушение жены Патифара. 13년 감옥 생활도 이겨냈어요. И то, что он находился 13 лет в темнице, тоже он это преодолел. 야곱은 형 에서를 이겼어요. И Иаков победил своего брата Исава. 라반도 이겼어요. И он победил и Лавана. 여러 가지 환란도 이겨냈어요. Он выдержал все эти всякие скорби, трудности. 다윗이 곰 사자도 이겼어요. И Давид побеждал и льва, и медведя. 골리앗도 이겼어요. И Голиафа 사울도 победил. 이겼어요. И Саула. 대적도 이겼어요. И врагов побеждал. 예수님이 이 세상에 오셔서 Иисус, придя на эту землю, 이기신 거예요. Он побеждает. 십자가에서 승리하신 겁니다. Он одержал победу на кресте. 마귀를 이기신 Он 거거든요. победил дьявола. 그래서 세상에서는 너희가 환난을 당하라 담대하라. И поэтому смело, то есть противостаньте всяким скорбям в этом мире. 내가 세상을 이기었노라. То есть я победил этот мир. 우리는 이기는 생명을 Мы 받았고 победили эту жизнь побеждающую. 예수 그리스도와 연합이 되어 있어요. И мы соединены с Иисусом Христом. 그리스도 안에 있는 거예요. Мы находимся во Христе 주님이 Иисусе. 이기셨기 때문에 우리도 이기는 거다 그 말이에요. Господь победил, и мы победим. Вот о чем речь. 이스라엘이 쩔쩔매고 있을 때에 Когда Израиль не знал, что делать, 한 사람이 매우 중요한 거예요. очень важен тут один 다윗 한 человек. 사람이 И 나타나가지고 вот появляется один человек, Давид, 그 골리앗을 제거했잖아요. и он избавил народ от Давид, от 세상 Голиафа. 모든 사람들이 죄 가운데 신음하고 있을 때에 Когда весь мир стонет под этим грехом, 예수님이 이 땅에 오셨잖아요. Иисус же пришел в этот мир, 십자가에 나아가셨잖아요. Он же пошел на крест, 피 흘리고 돌아가심으로써 구속하셨잖아요. и пролив кровь, да, умирая, Он спас нас. 십자가로 승리하셨단 말이에요. То есть Он победил этим 이제 крестом. 구원의 여명이 새벽이 밝아온 거예요. И теперь уже пришла светлая заря для спасения. 그래서 지금까지 그 복음의 빛이 우리에게 비치는 И 거잖아요. до сих пор этот свет благой вести освещает нас. 자, 많은 사람이 중요한 게 아닙니다. Тут важно не многие люди важны. 한 사람이 중요한 거, 한 Один 사람. человек бывает важен.
자, 소돔성은 Город Содом 의인 10명이 없어서 멸망했어요. погиб от того, что там не оказалось 10 праведников. 에레미야 성경 5장에 보면은 В Иеремии 5 главе 하나님이 말씀하십니다. Бог говорит: 네가 예루살렘 거리를 왕래해서 보라. походи по улицам Иерусалима туда, 거기에 의인 한 명 있는가 찾아보라 그랬어요. найди там хотя бы одного праведника. 하나님의 성전이 있고 Есть храм Божий. 하나님을 믿는 선민들의 수도인데 Это же столица верующих, то есть избранного народа Божьего. 유다가 멸망할 때에 И когда было падение 그 Иудеи, 예루살렘에 의인 한 사람도 없는 в 거예요. в Иерусалиме не нашлось ни одного праведника. 의인 한 사람을 찾으시는 거예요. 하나님이 То есть 의인 한 Бог 사람. ищет одного праведного. 진짜 거듭난 사람. Это истинно рожденного свыше, 그리고 하나님 뜻대로 순종하고 헌신하기로 마음이 불붙은 사람을 찾는 거예요. который живет послушанием, повиновением Слову Божьему, воле Его, да, и который горячее сердце у него. 에스겔 22장에도 В 보면은 книге Иезекииля 22 главе так. 이스라엘에서도 의인 한 사람을 찾아요. То есть в Израиле тоже ищет одного праведника, 근데 없어요. но не нашлось. 결국 심판받은 И в 거예요. итоге был осужден. 엘라 골짜기에도요. И в долине Дуба, 다윗 한 사람이 나타나기 전에는 죽음의 그림자만 짠뜩 드리워져 있는 거예요. до того, как появился один человек, Давид, там был только смертные тени были. 그런데 하나님을 향해서 불타는 다윗이 Но 있잖아요. вот появился Давид, который имел горячее сердце по отношению к Богу. 온전히 하나님께 바짝 붙잡고 매달린 다윗 하나가 있었기 때문에 승리한 И 거잖아요. благодаря одному Давиду, который вплотную и тесно держался за Бога, вот поэтому 이 была 세상은 победа. 어둠 가운데 있습니다. Этот мир находится во тьме. 많은 사람들이 교회를 다니지만 Многие люди ходят в церковь, 하나님을 향해서 마음이 불타지 않아요. но сердце не горит по отношению к Богу. 아무 일도 일어나지 않아요. Ничего не происходит. 교회 다니는 사람은 있을지 많을지 몰라도 Много людей, которые ходят в церковь, 거듭난 사람 적은 거고 но мало рожденных свыше. 거듭난 사람이 있다고 하더라도 И даже есть эти спасенные даже. 복음의 불로 마음이 불붙은 사람이 없는 거예요. Но не горит у них огонь благовествования. 그러니까 Поэтому, 시계추와 같이 대충 왔다 갔다는 해요. как стрелки часов приходят и 근데 уходят. 하나님의 역사는 경험하지를 못해요. Но они не испытывают на себе, не переживают дело Божие, действие 여러분, 하나님의 Божие. 역사에서 이 한 사람이 정말로 중요한 거고 То есть действие Божие, да, очень важен один человек в деле Божьем. 내가 그런 사람이어야 되는 И 거예요. я должен быть таким человеком. 두세 사람이 내 이름으로 모인 그들 중에 나도 있느니라 그랬잖아요. Где двое или трое соберутся во имя Мое, и я там среди 뭐 них. 하나님 믿는 사람이 대충 두세 사람이 모이면 그들 중에 하나님이 계실까요? Но это же не значит, что конкретно 2-3 человека, верующие в Бога, соберутся, и там будет Бог. 그 두세 사람이 누군데요? Двое или трое – это кто? 불타고 있는 사람이요. 마음이 불타고 У 있는 которого 사람. сердце горит. 차갑게 식은 사람 Не 말고요. те, которые уже холодные стали или с прохладным сердцем. 하나님을 향해서 불타는 마음 있는 그 두세 사람 가운데 주님이 계셔서 역사를 일으키고 큰 불을 일으키는 거예요. Именно Бог будет находиться в том месте, где находятся люди с горящим сердцем, Он там зажигает огонь. 하나님이 우리 시대에도 마지막 이 시대에도 그 사람을 찾고 있어요. Бог и в наше время, последние времена, Он ищет такого человека. 하나님은 우리 모두를 사랑하지만은 Бог-то всех людей любит. 하나님께 쓰임을 받는 정도가 다 다른 거예요. Но Бог по-разному использует людей. 하나님은 불타오르는 마음을 가진 사람을 원합니다. Богу угодны люди, которые имеют горящее сердце. 나와 내 집은 하나님을 섬긴다고 결단한 사람. Те, которые приняли решение, что я и дом мой будут служить Господу. 하나님 말씀에 절대적으로 순종하고 살겠다는 사람. Человек, который говорит, что он будет проявлять абсолютно 하나님이 повиновение, 명하신 대로 Слово Божие, 많은 사람을 건지는 쪽에 불타는 사람. который, как повелел Господь, многих людей спасает. Вот такой человек, имеющий горячее сердце, вот такие ищет Бог. 사무엘상 7장 7 глава 1 Царств, 11절 12절입니다. 7 глава 7장 11, 11절 12절. 7 глава 11-12 стихи. 1 Царь, 7 глава, стихи 11-12. «И выступили израильтяне из Массифы и преследовали филистимлян, и поражали их до места под Вевхором. И взял Самуил один камень и поставил между Массифой и между Сеном, и назвал его Авин-Езер, сказав: до сего места помог нам Господь». 여기 에벤에셀 Авин-Езер.
까멘 뽀모시 그 말이잖아요. Написано, это означает, что камень помощи, 여호와께서 여기까지 우리를 도우셨다. что до сего места помог нам Господь. 여기까지 도우셨다 그러면 넘치도록 도우셨다 그 То есть 말이에요. до сего места имеется в виду, что сполна Господь Бог нам 우리가 помог. 구원 нам. 받기 전에도 넘치도록 То 도우셨고 есть до нашего получения спасения Бог сполна 구원 помогал 받을 нам. 때도 넘치도록 도우셨고 И когда получали спасение, сполна помогал нам. 구원 받은 다음에도 넘치도록 돕고 И 계십니다. после получения спасения Он сейчас сполна 그래서 помогает 우리가 нам. 오늘 살펴본 본문 17장에서 알 수 있는 게 있어요. И то, что мы можем узнать среди нашего отрывка, который мы сегодня рассматриваем, 하나님이 원하시는 것이 뭐냐? что же угодно Богу. 일상생활 가운데서 작은 일을 성실하게 하는 것이 중요하다는 얘기를 하고 있는 거예요. Чтобы сказать, насколько важно в нашей повседневной жизни быть верным, порученным малому делу. 그 다음에 신앙의 경험을 쌓아야 될 필요가 있다는 얘기를 И 하는 겁니다. требуется вот этот аккумулировать или собирать вот этот опыт духовной жизни. 그리고 어려운 상황 속에서 보이지 않는 하나님을 붙들고 믿음으로 나아가라는 И 거예요. в сложной ситуации держаться за невидимым Бога и идти вперед. 그 어떤 전쟁이든지 물맷돌, 익숙한 무기, 하나님 말씀 가지고 싸우라 그 И в 말이에요. любой войне сражаться с привычным, усвоенным орудием, то есть вот этими камнями с прощой. 그리고 하나님의 사람은 저마다 인생 중에 골리앗을 만날 때가 있는데 И каждый Божий человек, каждый в своей жизни встречается в определенный период с таким, как Голиаф. 믿음과 기록된 말씀으로 이기도록 돼 있다는 거예요. Но мы должны побеждать с помощью веры и написанного слова. 마지막으로 И в заключении 예수님이 우리에게 불을 던지러 왔다 그랬잖아요. Иисус сказал, что я пришел бросить огонь. 복음의 불이에요. Это 복음의 불. огонь благой вести. 그래서 복음의 불로 뜨거워진 한 사람의 삶이 아주 И 중요합니다. поэтому очень важно вот эта жизнь для человека, которого жизнь стала горячей благодаря вот этому огню благой вести. 이 Благодаря. 마음을 가진 것이 틀림이 없다면 Если точно у человека такое сердце, 남은 인생은 하나님께서 에벤 에셀이 되도록 하실 거예요. и тогда в остаток ее жизни Бог станет Авен-Езером. 그래서 우리가 싸우는 싸움 자체가 Вот само наше сражение или война, 하나님이 도우시는 싸움인 거예요. это война, где Бог 내 помогает. 혼자 싸우는 거 아닙니다. Я не один сражаюсь. 하나님이 도우는 싸움을 하고 있기 때문에 우리에게 위로가 되는 거예요. 큰 위로가. Это для нас огромное утешение, что в этом сражении сам Бог помогает. 그래서 우리 거듭난 사람들은 И поэтому рожденные мы свыше люди. 그리스도 예수의 군사로 부름을 받았기 Мы 때문에 призваны как воинство Христово. 이왕이면 좋은 군사가 되는 게 И 필요한 поэтому 거예요. лучше стать добрыми воинами. 즉 하나님께 귀하게 쓰임 받는 군사가 되는 것이 중요한 То есть 겁니다. очень важно, да, чтобы мы были драгоценными воинами для Бога. 자, 새해 시작한 지가 이제 2주 지났어요. Прошло 2 недели с начала Нового года. 내가 새해를 맞으면서 И 결심하고 마음 먹었던 것들이 이제는 흐려질 때가 됐습니다. уже наступает такое время, вот то решение, которое я принял, да, когда при наступлении Нового года, вот это все становится как бы тусклым, уже тускнеет мое решение. 그래서 올해 주님 온다고 생각하고 А вот представь, что в этом году Господь придет. 올해 주님 만난다고 생각하고 살아야 맞아요. Нужно жить, это будет правильно, если будем жить, считая, что в этом году есть встреча с Господом. 새로운 마음으로 С новым сердцем, 새 힘을 가지고 обретя новую силу, 더 충성되게 남은 한 해를 살아갑시다. 주님 Давайте 만나는 그 этот 순간까지. будем жить добросовестно, верно до дня встречи с 그래서 Господом. 항상 한 해를 시작할 때에 Каждый раз, когда мы встречаем Новый год, 올해 주님 온다 이렇게 생각하고 사는 게 맞습니다. будем 그리스도인은. жить, считая, что в этом году Господь придет. Это будет правильно. 그래야 깨어서 살 수 И 있게 тогда 되는 будем жить 거고. бодрствуя. 그리고 우리가 여기 모스크바에서 И вот в Москве мы. 모스크바가 러시아의 수도예요. Москва ведь столица России. 그럼 우리가 여기 모스크바에서만 복음 전하면 되겠습니까? Но достаточно для того, чтобы мы благовествовали только в Москве. 우리 범위를 넓혀가야 Давайте 돼요. расширим 범위를 пределы 넓혀가야 свои, 돼요. 러시아 전체로 чтобы по всей России, 구소련 15개 공화국으로 что дойти до 15 республик бывшего Советского 할 수만 Союза. 있으면 더 멀리 나가야 되는 Если по 거잖아요. возможности еще дальше пойти мы должны. 그래서 막 조금 우리 불타오릅시다 같이. Давайте вместе будем 올 гореть 한 해만큼 огнем. 좀 뜨겁게 Хотя бы в 불타오르자고요. этом году давайте гореть горячим огнем. 예, 여기까지 말씀드리겠습니다. На этом все сегодня. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог. 저희들 구속하시고 주님의 자녀 삼아 주셔서 Благодарим, 감사합니다. Господь, что Ты искупил нас, что мы стали детьми Твоими.
또한 천국의 소망을 주시고 말씀으로 인도하여 주셔서 И 감사합니다. также благодарим, Господь, что Ты дал нам уповать на Царство Небесное и жить по Слову Твоему. 소망에 합당한 삶을 살아가도록 날마다 일깨워 И 주시옵소서. каждый день, Господь, дай нам бодрствовать, чтобы жили достойно этого упования. 육신이 연약함으로 말미암아서 죄와 시험에 들지 않도록 보호하여 Храни нас, 주시옵소서. Господь, от всякого греха и также искушений, поскольку наша плоть немощна еще. 무엇보다도 주님과 교회를 중심으로 끊임없이 복음을 전거하고 구원의 역사를 경험할 수 있도록 도와주시옵소서. Дай нам, Господь, чтобы систематически мы подвязались в деле благовествования, и чтобы испытали, то есть имели этот опыт спасения людей для Царства Божия и для Божьего дела. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву. 아멘.